Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Сидел ночи. Всем добро пожаловать. Всем доброй ночи всем. Не забудьте поставить лайки и подписаться. Баркалда и спасибо всем. Новые материалы будут радовать вас. Я прошу сразу же, точнее, поясню сразу же. Изучение истории, оно в первую очередь является для нас примером того, чтобы не допускали в дальнейшем ошибки. Исторические параллели порой свойственно повторяться. И мы должны понимать, что нам необходимо исключить вот эти проблемные вопросы, чтобы больше такого не повторялось в нашей истории. Мы должны в первую очередь не плевать в свою историю, а исходить из того, что, валейкум салам, исходить из того, чтобы знать, с кем какие отношения были, где использовали нашу наивность, какие, валейкум салам, братские хорошие отношения были в пользу нашему народу, а какие нет. Нужно знать, нужно понимать это. Я хотел бы, конечно, чтобы многие вопросы, которые в основном задают в директе во время стрима и прямых эфиров, вы задавали здесь, чтобы мы могли более раскрыто это пояснить, дабы порой очень много писать, желаний не бывает, и ограничения, и приходится снова и снова дополнять большие тексты. Поэтому проще, конечно, задать в эфире все интересующие на вопрос, интересующие нас вопросы, чтобы ответить их. Поэтому, а что касается много или мало в эфире сейчас людей, ну, все зависит от людей. Кто-то занят, кто-то нет, по мере своей возможности. Мы пытаемся привлечь людей, кому-то интересно. Кто-то больше любит новости из области фэнтези или поп-культуры, или развлекательный контент, а у нас более или менее такое касаемо географии, истории наших адатов.
Но я, по крайней мере, на это надеюсь. Вот. Что ты в силу своих знаний можешь показать информацию о тейпе Эрсной? Самое главное в тейпе Эрсной, что они чистые ногти, что они входят ичкерийские, а после ногчмакроевские в Эр. Говорить о тейповой принадлежности – это для меня крайняя необходимость, поэтому в основном меня волнует именно вопрос национальности, географии. Башлам, ты агитатор по забиранию наших земель, ты и Азамат причина этой проблемы. Не по забиранию, а по тому, чтобы историческая справедливость была, и не забиранию, а оставить земли, исторические земли Нохчи народа в ее границах. Я противник того, чтобы наши земли раздавались или под разными предлогами, конечно же, некоторыми недобросовестными людьми присваивается. Поэтому не знаю, что там насчет Азамата, но у меня вот такая, как бы, больше национальное единство. Я никогда не слышал, что чеченцы спрашивают друг друга, ты из какого Тухума. Нет, Тухума не спрашивают, конечно же, в основном тайпан миру хохат, ног чего, тайпан миру хохат, милш юртер ухат. Вот такие вопросы есть. Тайп Тухума это как бы вошло в оборот, но ни больше, ни вместо. Это правильно, если бы сказать современным языком, к какому муниципалитету ты относишься или к какому району нашей родины ты относишься. Вот в этом плане. А так, из научного оборота данный термин еще не убрали, поэтому нам недостаточно на землю, нам нужно наше общество возвращать. Согласен. Возвращать общество это неправильно. Информировать общество о их происхождении, о их истории, возвращение общества. Это, у меня нету такой цели. Моя цель – исторически достоверная трактовка нашей истории. Алейкум ассаламу рахматуллахи ва баракату. Есть термины, к которым мы относимся более или менее хорошо. Есть термины, к которым мы относимся не так уж желательно, конечно, но это увенчан 5 баранов и 3 гуся дают наши братья. Оглядывайся. Убийство не лучший метод, чтобы истина восторжествовала. Ва алейкум салам. Нана дикю, альхамдулилlah. Дайрес хайлхата на жимжимети ошу. Да, Мамакаев. Ну и до Мамакаева еще русскими этнографами, историками он введен в обиход, и Мамакаев его тоже как бы использовал. Ни больше, ни меньше. Соглашаться с этим или не соглашаться, дело, конечно, каждого из нас. Каждый волен выбирать себе истину. Многие не верят источникам, как любят говорить некоторые, некоторые любят высказываться о том, что мы вот не верим вот этим кафирским историкам, а потом, возражая нашей гипотезе или теории, начинают рассказывать, называть фамилии других так называемых в кавычках кафиров и так далее и тому подобное. Это смешно, конечно. Ну, что, вопрос? Какой вопрос был?
Я никогда не слышал, что чеченцы... Я ответил по этому вопросу. По вопросу Тухума я ответил. Изучение. Что никто не говорит, но это не так достоверно. Некоторые люди говорят. Второй вопрос. Другого не видел. Отправь обратно. Вот. Алейкум салам ва рахматуллахи ва баракату. Это называется тут болит, тут не болит. Что-то все молчат про донат. Марна, Цеюшсан. Ну, Чечня свободная. Когда приходит донат, я обязательно говорю. Само собой, если там стоит с вопросом или с зачиткой, я тоже зачитываю. Но пока его нету, я, как говорится, молчу. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату. А так, ждем вопросов. Ибраим, что там на Ютубе? Есть ли вопросы по Ютубу? Башлам, когда книгу выпускать будешь, Джон Бламберг? Всему свое время, брат, всему свое время. Виллах, Бухар, Болшам, Бацош, Цунцеяк. Аббас. Алейкум салам, брат. Если есть вопросы, напишите. Да, сегодня немножко отравился, но, альхамдулилlah, как видите, в строю, держусь как можно сильнее. Чем больше нас настигает разные невзгоды, тем сильнее хочется бороться с ними, бороться с несправедливостью. Видео эфире Муацега. Ну, запрос, когда направят, я принимаю, как говорится. Так, шлам ты похудел. Чечня свободная. Дикам Хальдар. Не знаю. Ашлан добавить на нынешний. Нарнийцы, к сожалению, или к радости, несут колоссальные потери в связи с документами, которые появляются все больше и больше. Но ничего, машаллах. Но что твой вопрос не приходил. Если бы прошел, я бы ее зачитал. Пошла. Мне интересно, много ли сел было на чеченской равнине до покорения царскими войсками. Кулфайр ГЦ. Давай я тебе скажу так. Когда основывалась крепость Грозная, по разным данным, от 26 до 40 хуторов небольших поселений было на месте крепости Грозной, которые были стерты все с лица земли, кроме Старой Сунжи, чтобы было понятно. Поэтому нужно понимать, что плоскостная территория пострадала, конечно, не больше, чем горная часть, но и не меньше. Любое восстание, любое нападение в Кавказскую войну, обратная экспедиция, сжигались села, уничтожались посевы, вырубка садов, посевов, сенокоса, поэтому вы должны понимать, каковы масштабы действий. Да, коли еще неизвестно,
точное количество равнинных сел нашей Родины и сколько их было. Мы очень много еще не сделано в нашей истории. Я надеюсь, в будущем наши потомки будут интересоваться данным вопросом. Да и археология наша потихоньку только сейчас вот-вот возрождается. Поэтому, иншаллах, будем над этим работать. У нас много направлений, в котором мы до сих пор белый лист у нас. Башлам ты откуда сюэль галар ногчичуру. Старая сунжа, милханагю, старая сунжа, сюэль олши гюхэ. Сейчас это уже часть города Грозный. Старая Сунжа не граничила с крепостью Грозной когда-то. Теперь уже стала частью города Грозный. Сюэль Олсунах, Сунжа, старая Сунжа. На экспедициях и сжигании старой Сунжи тоже есть материалы. Крепость Грозная фактически всегда закупалась на их рынке, вели торговлю. Это некий вот, как говорится, такой небольшой хутор был. Да, я всегда жил и живу Нохчичуашусу. Я никогда никуда не уезжал, имеется в виду жить долго. Ни беженцем, ни кем другим. Что касается старой Сунжи и последнее описание, когда была небольшая разборка с казаками, на рынке старой Сунжи был убит терский казак, начались волнения, хотели сжечь это село, но определенное количество старой Сунжи остались при Ермолове, это было, если я не ошибаюсь. Остальные ушли в горы, и жители старой Сунжи оборонялись до последнего. С Европе ахилуат сонохчичуашу с 93-го года, с 94-го года Нохчичуауса. Разве крепость Грозная не находилась на месте построенного нефтяного университета в центре? Но нет, неправильно будет. Крепость Грозная была чуть больше. Башлам, после моего вопроса у тебя спросили, где ты живешь. Так. Сейчас посмотрим. Нохчу написано «перезайду». Ты написал «перезайду», и больше нету никакого сообщения. Башлам, после моего у тебя. Башлам, и стрим шцен нохчу матта, унцайой. Унцайой, ой, хуза, черказибу, гюржи, хул, кабеш, киеч, амниш бу, цельна, хаит, вейн, ой, талмаш, ой, историози, хаит. Нохчу мат бючоч, ой, чисто, ой, цен, ой, комуни бьетаяшо. أسا عاشو خيو ودنيا دحايتا وين خيل قليلك عادة موحك ويقعلات داق كفكاز طوام خليلي قدك خليلي خايت إيو عاشو قي تعمدو تشرتو ويا آرح قلب سيد خليلي قيش محكشكا خليلي نوخشمات ديك ورقي تسخوش حلقين بيشتو كجير خوايبو تسارنا غاسقي موات خاق تعجيم موات خاق تسارنا غاسقي موات تساني وي نوخشي خيلا قليلغا غاسقي موات تخا خواي تجيم تسارنا نوخشي موات كربيرزو خايتا عالشوي وي نوخشي موات سخار دات وي نوخشي موات وين خاق دالله Течуха, кваргицаха. Да, проблема не в том, что проще или труднее на родном языке нет. Правильно ли брать фамилию от имени Тейпа, а не от Ника Боросом?
Это ночью, это уже каждый выбирает сам. Такое направление есть в основном в Ингушетии, где выбирают, допустим, там может быть несколько сот, там, допустим, 1000 человек Евлоевых с одной фамилией, показывая свою тейповую принадлежность. Но некоторые предлагают, что это лучше. Другие же вольны выбирать имя по имени своего отца, дедушки. Кылбсед — это север. Не все разрешают ночью жениться на своей тейп, девушке на своего тейпа. Тут уже каждый выбирает себе. Некоторые тейпы категорически запрещают жениться чисто на свой тейп, дабы не приводило к различным заболеваниям, потому что все-таки тейп считается это одна кровь и родные люди друг другу. Ты же, Башлам, читаешь материалы на русском, вот поэтому их легче рассказывать. Нет, тут проблемы нету, Хагаев, читать и на чеченском. Гуачда проблемы отцуэн. Гуачдина дадица халоя отцуэн. Аммад ахка кершнахана قيتم خربات أسونا إيمن مسالنا دخائت لا تخونا تساريال خوة خائي تساريال غولع خائي تلمن داق واش بالخبر نخشي قام عوضل قام دات نخشي قام شيخ اللق للق خوشتو. Лично у нас в Панкисе нельзя жениться на... Не знал, что Старая Сунжа имеет такую историю. Старая Сунжа имеет историю. Старая Сунжа село очень даже себе почти что 200 с лишним лет. Думаю, откуда брать фамилию на столь важный вопрос, поскольку такой формат писать фамилии установки с приходом... Нет, фамилии, вообще понимание фамилии появилось, вот это фамильярничать, так сказать, появилась только с приходом царской России. Поэтому раньше нет. Раньше, допустим, было Мурат Ва Адам, Мурат Ва Кесир, Иштхла фамилии не называли. Поэтому на многих могильных плитах до сих пор пишут именно, допустим, Хошбауди Ва Хасан, Садеде Хасан, Ла Ишткашди Аяз Вашхова. Все села имеют старую историю. Даже вот недавно основанный Чириюрт. Чириюрт недавно основанный, нельзя так сказать, что на руинах старого села можно было основан Чириюрт тоже. Башлам. Так, и нам поступил Башлам. Некий от семи отца ведь идет. Да, есть такое тоже понимание. И задонатила наша сестра Далсаевел, Далдукьяхевел. Хотел проверить, есть ли сообщение с ним. Сообщение с ним или просто чисто... Нет, входящие. Да. Просто донат без сообщения. Далсаевел будеснак эзашка содахкил. Разницы нету 7, 20, 40 имен предков. Это хорошо. Но, Башлам, ответь на вопрос. И я отвечаю на вопросы. Некоторые знают 21 их предков. Их предков 40 предков. Разница. Башлам, правда ли, что Зелимхан 12 лет жил в Джейрахе? Это же нет. Зелимхан никогда не жил 12 лет в Джейрахе. Зелимхан фактически без малого где-то прожил, наверное, 11 месяцев, по словам ее дочери, которая больше всего знает об этом, знала, точнее, прожили где-то приблизительно 11 месяцев в Ингушетии, ни больше, ни меньше.
Она рассказывает более подробно об этом. Есть видеоролик 15-минутный. Имена можно хоть 40 знать. Да хоть 100. Хоть 100. И Мухаммад задонатил через PayPal Европе. Нохчи не забывает тоже. Давно у нас не бывал через PayPal донат. И через PayPal пришел донат от брата Мухаммада из Европы. Через программу PayPal. Так, Башлам, пару слов про Гургала. Гургала — это сказки, несуществующий миф, чушь собачья. Без головы никто не может воевать. Пожалуйста, прошу вот такие вопросы не задавать нарнийского характера, мне они не интересны. В 1974 году основан, я имел в виду, по сравнению с другими. Нет, но еще раз я повторюсь, на пепелище бывших. Просто нам самое интересное, как они назывались раньше. Вот это самое важное. Не задавайте, пожалуйста, провокационные вопросы. Согласен. Я в это вообще не верю. Верю дочери Зелимхана. Гургал безбашенный. Ваше превосходительство, Бохар Асан. Так, Гургал чушь собачья. А нам преподносят, что он 11 лет. Нет, он не жил 11 лет. Что означает бау? Это слово бау войско. Бау у нас по-разному. Бау войско говорят. Бау башня. Именно боевая башня. Вот некоторые говорят по-разному. Это нужно, эти вопросы в основном лингвистам нужно задавать. Зелимхан и Руслан. Руслан задонатил, брат Руслан. Аллах да асаил донат, да духу ахваль. Бог деснак эзершка соудахкил. Зелимхан отправил свою семью в Ингушетию, но сам только изредка. Зелимхан был свободным человеком. Он передвигался там, где хотел и куда хотел. Для него не было понимания, что он идет куда-то в другое место или другую чужую страну. Такого понимания не было у Зелимхана. Что Зелимхан — это ингушский Робин Гуд. Ну, видать, историю футболист Зелимхан нехорошо знает. Бау, когда... не знаю, это нужно знать, это уже надо. Если войско, Бау значит войсковая крепость. Ну, боевая башня это и есть, да. Бау, вот написали же все. Ну, однокоренное слово, наверное. Бабудо ош, кеги ой, кывашкайна, что о шумшан дубалык бич. Дийцерше духа. Зелимхан нападение делал там, где он считал нужным. Ареал его передвижения был слишком большой. Если он нападал на Кизляр, он же не обозначает, что он жил 11 месяцев в Дагестане. Нет, он свободно передвигался. Считается, кто-то говорит, что он первый революционер, особенно в советское время. Кто-то говорит, что шейх Мансур первый революционер. Поэтому его называли в честь Зелимхана, его брата. Прах мертвого человека ингушам не нужен. Я не понял, о чем, Хагаев, ты говоришь. Башлам, у тебя что за банк? Попробуй задонатить. Черту, у меня Сбербанк. Если у тебя есть... Ну, с других тоже проходит по-разному. Из Альфа-банка присылали. Там небольшой процент бывает. Или же через PayPal отправляют черту. ДРС, Хыда, Асаду. Башлам, я чуть расшифровал. Донат сегодня, а то молчали. Да, есть у нас уже 3 или 4 доната есть. Галга на связи. Бук, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Ты говоришь, что он не нохчу. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Только представьте, сколько у нас героев было, которых мы даже не знаем. Да, это я подписчикам. Понятно, хорошо тогда. Как говорится, толпа потихоньку набирается. Эфир потихоньку оживает, что, конечно, радует. Но после окончания каждого эфира я смотрю, у нас по-разному, до 1000 человек за эфир заходят в эфир просмотров. И после загрузки
1,5-2 тысячи, в некотором случае 3 тысячи просматривают люди. Это в Инстаграм я только говорю. Не забывайте подписываться на YouTube канал bashlam.3live, YouTube канал, который ведет, транслируют тоже наши братья. И еще один брат попросил, чтобы я непосредственно дал разрешение, чтобы он мог записывать с нашего канала и выкладывать видео. Мы не против, главное, чтобы не занимались фитной, вырезками, чтобы так не получилось, люди не понимали. У меня видео, где его убили вчера прямо на площади, что, конечно, не радует. Нет, конечно, Бакаевых назвали в честь Гашмузыкаевых. Ферштейн. Башлам Бузуртанов вроде хочет с тобой прямой эфир сделать. Да, пускай заходит, если хочет. У меня YouTube нету возможности. Моя площадка Instagram. Поэтому только через Instagram. Пока у меня нету своего компьютера, пока я не набрал, конечно, достаточно возможностей, чтобы купить компьютер, жесткий диск, все остальное. Если смогу набрать, как говорится, и донатов, и возможностей, будет, и потихоньку мы попросим брата, и Башлам Лайв уже будет непосредственно через меня транслировать. Вот. Позвоните, что вышел. Послушайте, каждый человек может приехать, точнее, отправить запрос и зайти в эфир, и разницы нету, кто бы он ни был. Башлам, бывал ли он в башнях ингушей? Нет, не бывал. Есть ли у них каменные перекрытия этажей, как в чеченских? Ведь, завладев первым этажом, враг не мог добраться до верхних этажей и дальше. В ингушских башнях я не бывал, перекрытия каковы там, я не знаю. Но они по структуре своей похожи. Возможно, есть такие же перекрытия, как у нас, каменные перекрытия. Возможно, я не утверждаю, но я не бывал в ингушских башнях. Они отличаются от наших самим материалом, камнем и кладкой. Имеется в виду, наши башни отличаются от ингушских башен. Наши в основном своей, те, которые я видел, по крайней мере, это сухая кладка, камень более ровный, более искусственный. Может быть, это зависит от того, что у нас камни более хорошие, в отличие от ингушских. Я не в упрек говорю ингушским башням, просто они геометрически выглядят иначе. Так, Башлам, президент Российской Федерации, Чумадух на ночь буду. Нет, президентом России я не буду и не собираюсь быть. Светорасположение, звук, связь, это все сложности оборудования, такие как микрофон, освещение, там, возможности. Черту отдал Барца Бойл Нохчиком, вот такой донат прислал. Черту, кажется, это прислал, да. Да, Барца Бойл. Черту Нохчиком, вот такой донат. Да, это все, конечно. Башлам, как к Коляну относишься? Давай я не буду отвечать на этот вопрос в эфире. Это личный вопрос. Это не для эфира. В ингушских башнях древнее цемент есть, у чеченов нет. Саканали ухо. Раз зашел в гости, светаться съешло. Так, Санош, вопрос, возможно ли станет узнать хотя бы большинство меридов, героев Нохчикома. Не понял я вопроса, а можно ли будет создать томы с именами их принадлежности к тому или иному другому типу? Возможно ли такое? Я вопросов не понял.
Айл, Борз Айл. Магов. Черту да Саил Донат. Шидаев Цаборзю. Древний ингушский. Ну, я как-то смотрел про цемент, когда вообще это изобретение было, если я не ошибаюсь, то ли в 17 веке, то ли в 18 веке вообще цемент как связующее звено начали использовать. Даже если использовали в то время, я не думаю, что это был цемент, само собой. Конечно же, некоторые известь, там, желток яйца, там кто-то по-разному каждой вещи говорит, поэтому Аллаху алям, я не могу сейчас сказать однозначно. Поэтому вот такое вот. Хагаев, щедрые подписчики. Да нет, почему? Щедрые, не щедрые, каждый помогает. Это не большие суммы. Понемногу. Кто, у кого есть возможность, помогает. Это не $100, не 100 евро, не 200 евро, не видеокамеры с высоким качеством, как отправляют, допустим, злому Изи, и не 700 евро, и не 200 евро, как им отправляют там. Само собой, с моими донатами невозможно поехать в Грецию, еще в Дубае я не могу поехать. Меня на Геленвагене в Дубае не встречает никто. То есть я себе этого позволить не могу. Поэтому, а так, в принципе, каждый понемножку. Зато могу купить книги, карты, какие-то документы, которые нужно по мере возможности. У нас возможности совсем другие. Но я не Артем, не Дмитрий, и кто там еще, не Русик и так далее и тому подобное. Я не говорю у себя в эфире, чтобы каждый прикрепил мой номер к своей Сбербанку, карте Сбербанка, и когда будет поступать им зарплата или пенсия, чтобы автоматически 200 рублей уходило ко мне на счет. Поэтому за меня переживать не стоит. Если за эфир там хотя бы 10 человек пришлют, это уже хорошо. Поэтому мне многие не присылают. Можно не переживать. Ты не переживай, Хагаев, или как там, за донаты. Это все нормально. Если были бы большие, я бы сказал, о, большие донаты. А так, я не переживаю. Я не ради донатов работаю. Донаты — это стимулирование, добровольное пожертвование, кто сколько может поддерживает канал. Поэтому я понимаю, что вы переживаете. Не только ты, там, нарнийцы тоже очень сильно переживают. Вот. Мне даже написал один, я помню, многие помнят, да, что ты взрослый человек, найди себе работу, а не занимайся так, чтобы у людей просить донаты. Это было смешно, конечно. Во-первых, я работаю, подрабатываю время от времени. А что касается донатов, так на донаты прожить для меня с моей там маленькой аудиторией это невозможно. Да ты же историк. Ну, я в первую очередь блогер, а исторический факультет я заканчивал, поэтому не переживай. Рамазорти, ты не понял, это был сарказм, я думал, что вы поняли, о ком я говорю, про камеры с HD форматом, поездки в Грецию, Дубай и все остальное. Поэтому я думал, что вы уже понимаете слово сарказм. А нам-то как скучно без вас. Мы, знаешь, за эти 20 лет, да не только вы, там есть еще норвийцы с Востока. Нам просто, вот, мы когда читаем эти сказки, небылицы, нам вообще весело бывает. Просто кайфуем от этого. Вы знаете, что самое хорошее? Если бы всего этого бы не было, может быть, мы не глубоко бы не ковырялись в этой истории, не изучали бы опровержениями. Поэтому чем больше вы даете возможность нам опровергать вашу ложь, тем проще для нас. Почему? Потому что проще всего разоблачать ложь. Вот, если она есть, конечно.
продолжаем дальше. Задавайте другие вопросы. Ну, блин, без юмора, без шуток вообще. Как это... Ладно, оставим. Это был сарказм. Еще раз сарказм, сарказм, еще раз сарказм. И я думал, что вы понимаете, но... Так вот. Сейчас я вернусь. Сажем хейду это, и вернусь. Приготовил себе кофе натуральное. Выпил его. Жестко штырит меня. Видать, кофе было очень крепкое, поэтому шупур бансани, бисмилля, алхимирдуас. Как быть с теми, кто реально наши братья в Ингушетии, которые бессильны против политической империи? Политики империи. Нету никакой политики империи. Им нужно повзрослеть, во-первых. Те, кто наши братья, они останутся нашими братьями. Не поведутся на провокации различных балаболов и нарнийских сказочников. Мне каждый день десятки, сотни ингушей, братьев пишут. Нет, это сейчас. Ассалам алейкум из ауха всем ночи. Вот такой вот сообщение и задонатил брат Рамазан. Ва алейкум салам аухи ночкар салам маршалду шуга. Маршалду. Вот такой донат был. Я остановился на чем? Алейкум салам. Я о чем говорил? Да, политика, да. Что касается братства, они могут зайти в эфир, валикум салам, поговорить, пообщаться с нами, узнать наше мнение. Десятки братьев, достойных братьев пишут и говорят, there is hell, что мы не поддаемся на провокации и так далее и тому подобное. Но, что я хочу сказать. В последнее время очень много Орствой пишут мне, звонят мне, мы общаемся. И поверьте мне, я ни от одного из них не слышал плохого слова в свой адрес. Поэтому все, что мы делаем, значит, мы делаем правильно. Достойные братья могут в любое время прийти в эфир, пообщаться, выйти, и ничего плохого нет. Главное, не просите удалять эфир, остальное нормально. И с Ютуба. Башлам цен ночи вики. ДРС ой ночи хилчан. Ты аж дуэн викингш. Ой канг бог дубарец. Ой ночи хилчан. Ты аж дуэн. Когда дегм в хорошем смысле ДРС хил хасу. Но почему эти достойные братья не хотят осуждать? Ну, ситуация у них немножко такая. Вступаем в мир, мечтают быть братьями Нохчи 2 года точно. Были бы братья, обсуждали, считая ваше превосходительство. Достойным братьям из Ингушетии нужно объединяться, свой альянс, свой союз и вести дискуссию, сломать эту ситуацию, хребет этой ситуации, но они должны изменить ситуацию у себя на родине, не здесь. Здесь ситуация сама потихоньку уйдет на нет, потому что с 2018 года ситуация была иная.
И еще одна сестра задонатила. Аллах дал сайел, хаданат дал духуя хвел, подиснак эзашка судах кылвызин. Каким образом она изменится? Здесь есть простой метод. Они должны сами, без нас, опровергать ложь, потому что нарнийцы ведь наносят ущерб не нашему народу. Ногчий народ и так от этого ничего не теряет. Они сами себя просто подставляют. Они должны это знать. Ведь не мы рассказываем эту ерунду. Они сами рассказывают, и их опровергнув, это двойная ложь, и оба эти случая, конечно же. Так, активные помогаем нашему брату Вежари Ишт Хасан сданати айтин Хасан дал саил дал дукуахуэль. Вот я зачитал сообщение, которое ты прислал. Вот поэтому мы должны понимать, что от нас мало что зависит. Башлам, неужели ингуши думают, что мы забудем их истерику и всю грязь, что они выплескивают? Уже не забудут, никто не забудет. Ночью такой народ, что они не забудут. Башлам, я отправил донат от ВТБ банках. ВТБ задерживается. Дойдет уже. Самогатиамус вас дал саадуэль дал духуахуэль. Бодиснек эзашка соудах кылвезендер. Там Амбелна, который выдает себя за уважаемых стариков, мешает изменять ситуацию в лучшую сторону. Но Амбелнах, как и наши Амбелнах, уйдут рано или поздно. А жить молодым. Как молодые будут строить дальше отношения. Если с ненавистью, то они потеряют братство. Если с братством, то у них появится еще 1,5 миллиона братьев. Это нужно выбирать самим, какой у них будет выбор. Я от себя скажу, что врагами делать из себя, для себя ногчий народ не стоит вообще. Вообще не стоит. Запад нашей Родины и граница, западная граница, она сейчас будет все активнее и активнее возрождаться. То есть больше людей будут переезжать туда, будут укрепляться. Порядок уже в регионе наводится. Сейчас то, что строится кольцевая дорога, она будет заасфальтирована, а это значит десятки и сотни тысяч с востока, с севера и с юга нашей Родины поедут посещать западную часть нашей Родины, и тут ничего такого плохого нету. Руслан Аргунхо, YouTube Чурвежашкар, вот такой донат поступил. Руслан дал саадуэл, дал дукуахуэль, будиснак эзашка соудах кейл везендер. Дал обл саадуэл, аждаб меллахчар. Вот, поэтому западная часть все сильнее и сильнее будет укрепляться. Тут ну, информация, по крайней мере, достоверная, и западные границы будут только усиливаться. Возрождаться жизнь, и есть предпосылки того, что будет новый город на западе нашей Родины. Кто и как дальше будет с нами строить отношения, они должны сами понимать. Мы не должны это забывать, но не надо об этом. Мы не зацикливаемся, мы не забываем. Я лишь ответил на вопрос. Да, им иштхаз хейтил, он да, им и музык телефон, хэшсан. Чечня свободная, ваша. Дело даже не из-за музыки и мелодии, которые поступают ваша. Приятно, когда в это дело все больше и больше наших подписчиков включается. Чечня свободная. Почему? Потому что чем больше этих людей задействовано в нашем общем деле, я понимаю, что я не один, и нас становится все больше и больше. Вот это самое главное. Ведь мы все прекрасно знаем, что возможностей ни у кого нету. Но все, как говорится, понемногу, когда донатят, уже можно что-то реально сделать полезное. Исконно наши чеченские земли, Малгобек, Сунжский район, нужно Ингушетия, чеченца. Нужно уметь делать, говорить, увернуть законы чеченской земли, Малгобек, Сунжский в Чечне. Аббас
Благодаря этой дороге я могу спокойно теперь поехать на землю своих предков. Мы уже начали строить дом, где жили предки. Рамазотти, Аллах дал сей дуэль, это хорошая новость. И дальше, и дома, все будет возрождаться, восстанавливаться. Москва, нохчи задонатитина, Ильяс дал са дуэль, дал ауш бойл нохчи эл, иш донатитин, Москва вежриш. Москва вежришка, Аллах дал са дуэль, болдиснак, изашка соуда ахивезендер. Дал сей дуэль, шу dit stil dat zo het zat door goed doen dat zie je wel leertjes gewoon lerlos leer nog je maakt dan waar nog je tabus delos dino khazlos we balsa bosh da khud tabus inshallah да хватит на буизм. Так, на весь я почему вот именно акцентируюсь и зачитываю связь Москва-Бешкебеш, я почему мне это особенно важно, чтобы остальные видели. Особенно важно. С PayPal, когда поступает, я почему именно PayPal называю с Европой, чтобы показать наше единство, что нас никто не разделит, ничего не сделает. И это невозможно. Войдой тордаться. Сепаратизм внутренний нужно на корню пресекать. Никаких делений, никаких дроблений мы не позволим, иншаллах. Если люди, заходящие в эфир, будут видеть, что с Европы, с Москвы, с Казахстана, откуда угодно будут связываться, сегодня наш брат, допустим, с Иордании, Урду Махкара, Руслан Бошев, ваши связи вела. Я хочу немножко рассказать об этом. У него идея, это потомки мухаджиров, которые проживают в Иордании. Он хочет, у него идея и замысел такой. Сейчас у него уже заканчивается вопрос с документами. Он хочет запречь деревянную бричку Гоурварданцани или Гомшелели из Егоурелери Цунтиатеса, как когда-то поступали наши предки, когда уезжали в Иорданию, в Турцию. Он таким же образом, взяв свою семью, возвращается домой, и он будет делать прямые связи. Вот таким образом, как уезжали, так и он хочет вернуться. Руслан Джамо Абдулбапа Джамо Техин Ху, Цун Техин Ху, и он со мной связался, и он будет транслировать через Facebook, через Instagram. Мы постараемся выходить на прямой эфир с ним. Он со своей семьей собирается, как когда-то уехали 150-200 лет тому назад отсюда, таким же образом вернуться домой. Это называется репатриация, возвращение домой нашего народа, суетолог. Но он, вот его замысел, он все не это, как уходили, так и вернуться, он хочет обратно домой. По крайней мере, он мне рассказал, и это в любом случае, что бы это ни было, это достойный поступок, достойно повторить обратно, как говорится, как уходили его предки. Не нужно это видеть с плохой стороны. Я, наоборот, в этом вижу некое возрождение. Он хочет показать своей семье, как трудно было нашим предкам уходить с родины и как трудно возвращаться. Поэтому, ну, посмотрите, забейте, я не знаю, он хочет вернуться через Турцию, Грузию, каким-то таким образом. Всех ударов и обратно. И суетолог, я этого не знаю, Балагвич. Аббас, где я, мать? Ассаламу алейкум, салам. Да, нет, не сбоился. Амин, Резендер, амин. Он мне рассказал, как живут, мы пообщались, как живут Нохчи в Урду Махка. И самое интересное, что он сказал, то, что они за эти 200 лет минимально ассимилировались и даже в жены арабских женщин не брали. То есть чисто только между тем Нохчи обществом, который уехал отсюда, женились только между собой Нохчи и Ялович. Это очень важно. И говорит, и арабы сами их упрекают за это. Но, несмотря на это, родной язык
Вот, менталитет, все, они рылах, улах сохранили. سيد محمد تخوات да хоморц оору хашхват ору бош ашворо что-то тебя не видно, что-то ты совсем пропал. Вот так вот. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Das ist Алейкум салам. Плохого ничего нету, цаюш штурм шмадейц. В 1993 году не надо было отдавать исконно чеченский Малгобекский Сунжский район. Чечне нужно было сохранить свои. В 1993 году ЦВК КВК-5 никто не отдавал, это оставалось спорным вопросом, но из-за того, что началась война, все ушло в небытие. Поэтому это были спорные территории. До 2018 года это оставались спорными территориями. За это время проделана огромная работа со стороны Ингушетии, заселены эти села ингушами, беженцами, в основном с пригородного района, да и в основе своей переселились на плоскостные территории именно в этой части. И ситуация немножко сейчас изменилась. И поскольку сейчас большинство там говорят, что они ингуши, было принято решение оставить за ними. Вот. Кстати, Бердюрт, который тоже, вопреки договору, был основан и сделан в 1999 году, они сами пишут и указывают, что это село было сделано для того, чтобы разместить беженцев, якобы уехавших в Чеченской Республике из-за войны. Поэтому тут, как говорится, не важно, что это нарушение, но они считают, что так было правильным решением. Видать, кроме как этих мест, сделать село, в других местах варианта не было. Рамазотти, но ошибки. Нужно избегать ошибки. Вот. Шудугдаш, да, съехать дальше шаг. Харьяру мегадуй, ияру мегадати, гардуй, вождуй бо, что царю, что аминш, мадахараш. Ияру мегадуй, шег миллиуэнха, ияру мегадег миллиуэнха. Йою мадейцинши, зачем вы поднимаете на ровном месте ненужные разговоры и крайне негативные националистические разговоры не нужно вести. Очень много общих браков с нашими братьями ингушами. Тяхируш, тяхицер, зудри, вайгабуш, вайниш, сяргабуш, нахпаш. И хамир, шича, цадесси, цацатош хамир, что ж. Каждый в основном, мы об этом говорили в каждом эфире. Мы говорим, что духобоча ше юртло, юрта цедж, районе цадж, дия районило. И вот так по мере возможности. Кто с кем встречается, как захотят, что бы то ни было, как говорится, не прикажешь, сердцу не прикажешь. Сунталер, синагалаялер, миллиард раз воля ахет, чем газ киялушчу и акег ялушчу. Поэтому, если хумшмадиц,
то, что Камил Шмади. Какое у меня отношение ко всем этим вопросам, вы знаете. Дик буду, ногче чего, ногче зудели что. Но если илла била бошдуй, цултя по географии лучше с западной стороны, я ваш орам томбар улях ецун, нежели чем с восточной стороны. Или же даже с южной стороны. Северной я вообще промолчу. Цундер цаюет, что гунша цадюча, вайдука гергенах бушун, биш, буш, вайдука вежри буд, ахкой цаюеш, амилшти, чем вай датот. Вай алшу, нах датат алшу яцу, вай кам бертада, цахалит вай алшу. Шаш до цегдуйцаш. Так, там дицауш аташ вай хилар хуэн, хама массук оман юка проблем шо. Ой, мацабахи, хири балбе цабахи, я кебеш балбе цабах, цаюш, что камин шмади. За дикник, дику воник, вову, шен, эту бочу, хажин, ше эту хажин, до изреца цаюш, что дала, саму магин до, что вахающий, на обсуждать хири, ужи, дайовати, сайовати, سون صيات سجينا ويقوم يقع تانجا خيات تخيات جزودي أبوش وني عندنا سريال وريوس وجال شين يزل لك حيالنا شاقونا خولدير شابوش خولدير يالش تاني برتخل دعي أخي دعباخ تسيخي شي تصيغتين تسع يالنقو يالنقو إيت يالنقو سوندير تسعيوش تهمش ويتسديس حاري ولا آخر الترسو и не касается это никак истории. Да и зачем? И с той стороны тоже есть такие же нарнийские там упыри, которые начинают говорить хунядин, ногчу чунгцаевой, хунядин, хири чунгеватари, гюржи чунгеватари. Пускай они говорят это, но вы не становитесь похожи на них. Не надо становиться похожими на них. Вай ушдац, вай на рилк худуха, кедек худуха. Я не люблю пропагандировать, чтобы кто-то женился на другой нации. У меня этого понимания нету. Я не занимаюсь такой пропагандой. Ногче чуваха, дукка ногче он хойбу, хазала балбок, мягкрибу. Шейниш хаба албайш. Если кечан арьезеле, илла била байш, они аля хаяли. Но дамигар дуй, дамигар даци бош, вахид, со муфти ватсо я дал магиндал хун самагда. Какое это имеет отношение к истории, скажите мне? То, что становится войнахитами, не войнахитами и так далее и тому подобное, это снова уже зависит от мужчины. Ща онах волчу, ща де агур хилвизага хулитару. То есть эхе войнахич хирбаст, эхе щеда вегхиру. Щеда с алитер яхкатане от сехарю. Если подкаблучник валах, шуга сюга цахи слуацкой, каблук есть каблук. Дальше продолжаем. Давайте говорить про историю все-таки. Я бы мог, конечно, по докладу продолжить, там у нас осталась страница 20, но я хотел ответить на вопросы более интересные нам, нежели чем обсуждать, кто на ком женился и кто как развелся. Это крайне гумштуешь, не история царицу. Не осуждать, не порицать, не говорить и гладить по головке я никого не собираюсь. Амс шеку я шакуна хвалах, шек оман цеяк тарил. Но выдуманное название цеяк хочу. Так, дальше. Ну, представитель Бларамберг, представители муфтията были на этом сходе. По крайней мере, он там говорил, что они поддерживают этот доклад. Я не знаю, сколько у них муфтиев, но один из представителей там был точно.
Асламбек задонатил. Асламбек дал сайл, хаданата дал духуахуй будис на гезершка солдахил. Огромное спасибо тем, кто не забывает донатить время от времени. Да, Саду, да, Сидошу. Башлан, ты все 900 страниц разобрал? И нет, я 90 страниц разобрал, по крайней мере, для себя. 900 рассматривать я по крайней мере, еще не сумасшедший. Башлан, а я хочу классный арсенал ролик прокомментировать. Прокомментировать я череп из начал. Если бы у меня были бы по этому поводу комментарии, я бы написал. Я просто выложил эту версию, чтобы люди знали, что есть такая версия. Ни больше, ни меньше. Вот что я. За Руслана, конечно, я не отвечаю, но хочу сказать, каждый повествует историю так, как сам того желает. Поэтому у Руслана есть очень хорошие моменты. Есть, конечно, некоторые перегибы. С чем-то я согласен, с чем-то не согласен. Допустим, его версия по Уарстхуай мне очень нравится, и я считаю, что это достоверная информация. По некоторым вопросам, касаемо Кавказской конфедерации, этой дальнейшем создания, с этими вопросами и Марьбекова, Чагаева, его я ознакомливаюсь, но не сильно мне она по душе. То есть одних предателями считать, других такого. Я считаю, что вот это деление нельзя ни в коем случае допускать. Ассаламу алейкум. Башлам уша. Сейдал нохчи. Алейкум салам рахматуллахи баракату. На Фартанге есть пост, там пишут, что передача земли противоречит по шариату. Теркист, передай Фартанге, что противоречием по шариату было тот договор, который в 1800 году, 1801 году они заключили с чеченцами и черкесами, и вопреки этому заключению договору, когда им позволили поселиться в области Назрани, они заключили договор с царской Россией воевать против и более не платить подати кабардинцам и остальным магометанским народам, остальные это чеченцы. Поэтому начинать по шариату, если они говорят шариат, можно с 1800 года, а не по 1860 году. Так и можешь передать им. Ина Уэйн Гюржи Асюли подключить Бинметтова. Гюржи Сюли, Гюржи Шамумацабах, ну даже Баха. А так, Уэйг отразить, я говорю, Шеку Яц, иншаллах, Рахман. Аллахи, лучше кейк цадар бедар бдать свой, ам кейгу дохкай. У нас достаточно аргументов. Истина на нашей стороне, иншаллах. Валикум салам. Если начинают говорить, поднимают эту фитну, у нас же есть такие же аргументы, и ответить им. Тогда не нужно поднимать эту фитну и говорить про что-либо другое. Что касается шариата, если по шариату мы будем говорить, тогда мы попросим привлечь реально проживающих в этой области Уарстхуай, проживающих на территории, допустим, тоже Нохчи-Чуэ, Нохчи-Уарстхуай. И что дальше? Это их предки проживали там. Не ингуши. Никогда ингуши не проживали на землях Уарстхуай, до самих Уарстхуай. Поэтому не стоит. Начинают говорить про кладбище. Давай возьмем тот же Малгобекский район, Сунжинский район. Покажите хоть одну могилу, уже нам говорите, что там проживали чеченцы. Мы знаем, что происходит там. И знаем, что происходит с адыгскими, черкесскими некоторыми могилами, знаем. Но вы покажите, что хоть в 16-17 веке там проживали ваши предки. Вот, если на то пошло. Насчет могил можно расслабиться. Почему? Потому что по могилам, особенно Сунжинского района, терское казачество,
да и Советский Союз в советское время, во время депортации, выкачали эти камни, сделали из них дороги, свинарники и так далее и тому подобное. Сделали из них сараи, дороги, мосты, и неизвестно теперь, кто там проживал. А более свежие, это уже после 1860 года, уже когда Ашхой были разделены между Чечней и Ингушетией, автономный округ Чеченский и Ингушский. Поэтому здесь нужно быть очень осторожно своими желаниями и про шариат, когда начнут говорить, надо знать это. Поэтому тхацаху штхомадац, тхонха варства мишбаха, мичабеха, мичабехак буха, так малваха, маштваха, так нохчи аудал бош ашбац, нохчи вежрал деш ашбу. С 2018 года только это и показываем. Клятва по шариату. Фортанга много чего делает, непозволенное и недозволенное шариатом. И когда документы начинают показывать и говорить, что мы хотим с 1860 года, или мы хотим по 1924, а не по 1934 году, мы хотим нету, есть аргументация. Начинаете говорить за 1860, вам скажут за 1800. Или за 1700, когда Уарспай вообще позволили многим спуститься на равнину. Тему Уарспай мы достаточно знаем, но не вмешиваемся в внутренние дела Ингушетии. Вот. Уарспай хаба о айла о. Ну, цахич, веш диха большар, аминш деш большар. Это уже каждый имеет право высказаться и сказать свое мнение. Но мы говорим и считаем, что это часть нашего народа. Вот. Вы считаете частью своего народа. Как назывался или как называется, кто какую сторону выбирает, это дело каждого. Масалла, допустим, ауховские вяппи, кистинцы, кистины, ближние, коренные, они считают себя, истинно считают, и они есть нохчи коман вяппи тейпдойш. Но есть и те, которые говорят, что мы ингушские фяппи. Мы же не против них. Однако тхай вяппи одал урбац. Нохчи боршаш, нохчи да борш боршаш, и вори дейшкер дуинда. Тхуецани цац и дош хабош борш одал урбац. И Бог дуй. И это ни в коем случае не говорит о том, что что-то ваше забирает кто-то. Нет. Ваше никто ничего не забирает. Но и наше мы не отдаем. Вот о чем речь. Мнение, одно мнение против другого мнения. Ни больше, ни меньше. Ширвани хаба уса, Ширвани свайла сунцашун. Как думаешь, кого больше, Уарспай или ингушей? Ингушей понятие растяжимое. Уарспай, думаю, что Уарспай не больше ингушей, конечно. Во-первых, точной достоверной информации по статистике нету. Ни в Ингушетии нет, да и по всей территории Нохчичой нету. У нас в Чечне нету понимания Уарспо, то есть отдельности нету. Мы что, Уарспо, Вихо, мы говорим, мы один народ, Нохчий народ. А тейпы, там, деление, тухумы и так далее, это уже второстепенный вопрос. Я никогда в жизни, вот сколько моя мать, сколько все остальные, я знаю, я никогда не слышал, что Уарспай это отдельно. Нет у нас такого понимания. Уарспай это часть Нохчи народа. Дудаев сам был Уарспо. Он был Нохчио и Уарспо. И он это заявил. И сказал об этом. Всему миру. При нем было возрождение Нохчичуэ, то, что он назвал. Чеченская республика Нохчичуэ. Тогда сегодня потомки остальных Уарспой, которые говорят, ага, это вот политические вопросы.
Нохчи был Уарствай, я еще раз повторю, мы не знаем, сколько Уарствай Нохчичуа. Больше их, чем в Ингушетии, или меньше. Почему? Потому что мы стали одним единым целым. Одним единым целым. У нас нет отдельно Уарствай, отдельно Тирвай, тем более отдельно Мелхи, отдельно Экки. Нет у нас такого. Этот сепаратизм сегодня распространяется максимально по границе и в тех районах, у которых проблемы, пытаются использовать вот эту карту, называемую Акинской картой или же Уарсхоевской картой и так далее. Или Мелхистинской. Поэтому такого понимания у нас нету. У нас такого понимания нету. Мы единый народ, иншаллах. Цен нохчуаву мелхи, цен нохчуаву уарствай, цен нохчуаву ахкай. Ахкай, мелхай, тируай, терлуай, олил аш ишия. Любой аш цемяляк наш это нохчи тейпы. А нохчи это кам. Прошу не путать. С варами, тейпами не надо путать. И тот балабол, конченый дегенерат, который сказал, что Нохч Махкуай, от этого появилось название Нохчи, он просто больной маразматик, и он фитну заложил специально, чтобы вот это слово Нохчи искоренить просто-напросто. Ну, с 7 века, с 14 века название есть. И чтобы это не признать, больше верят этому Колумбекашвили, Деметри, заплатили, бабки дают ему, камеру, не камеру, я не знаю, что ему дают. Делают все, чтобы он, этот утырок, неизвестно от кого, который появился, сидел и говорил. То, что в 14 веке грузинский монах написал, нету доказательств, покажите. А кто ты такой, чтобы мы доказывали? Грузинские профессора, грузинские книги, все об этом говорят, что в 14 веке есть название Нахче. Если бы даже не было, да нам наплевать, кто такой Кулумбеков и какое его мнение. Он бы узнал бы свое происхождение, до сих пор не может определиться. То он иронец, то он грузин. Завтра ветер подует, он может сказать, я натовец или я американец, я европеец. Да у него даже нету чести, которая есть у осетин. Те-то хоть признают, что южная, северная, они-то хоть говорят, что они есть осетины. А этот утырок залез и говорит, докажите мне и так далее и тому подобное. Никто не обязан никому ничего доказывать. Но факты простые. Я верю профессорам, кандидатам, доцентам, докторам исторических наук Грузии, нежели чем тому, кто не знает, от кого он родился и кто его 3-й или 4-й прадед. Поэтому те заявления, которые были о том, что никогда не граничили с Грузией, граничили. Дзурджукетия, Кистетия, намного сильнее ученые, чем они, записали, кто они есть. От Дарьяльского ущелья до Ауха. Вся горная гряда, Кисты, Дзурдзуки. И это их потомки спустились потом, после Тамерлана, обратно вернулись на свои плоскостные территории. Дмитрий же не может назвать даже 4-е место своего происхождения и откуда он появился. И этот шланг будет учить нас, откуда мы появились, с кем мы вели родство или нет. Или будет нам рассказывать, кто такие кистинцы, кто такие дзурдзуки. От того, что взял книгу вот так, вот здесь в 4 томах написано, вот здесь в 4 томах рассказывается, что докажите мне. Я же тоже могу, вот книга, которую он на самом деле называет «Жизнь картлийских царей». Вот она. Вот эта книга. Она написана Академия наук СССР, Институт этнографии Миклуха Маклая, Мравели Леонтий. Здесь есть все о взаимоотношениях с Дзурдзуком. У чеченцев есть тейп Зурзкуай. Тейпы, селение есть, Зурзук было.
горной части, есть на картах. Кто сегодня сохранил хотя бы название Тейпа Зурзук? Разве есть у кого-либо, кроме как у Нохчи, такого Тейпа? Я не видел. Кистинцы сегодня название сохранили Панкийское ущелье 200 лет. Это название с собой несут. Кистинцы Нохчи. Чистокровные Нохчи. Ирвай, Дишни, Ахкай, Кыбеш и Чанты. Сколько их там разных. Хильды Ахвай. Они же ведь носят до сих пор это название. И никто не опровергает, что они кистинцы. Если 99, кроме одной фамилии, 99% там проживает Нохчи, и они носят название кистинцы, вы должны понимать, что ничего не поменялось. Возьмите другую книгу. Вот книга. Я вам перечислял. Здесь 3, 6, 7, 8 докторов. Из них 7 доктора исторических наук, профессора и 1 доктор филологических наук, Чрилашвили. И все как один говорят, что и дзурдзуки, и кисты, они Нохчи. Но и Галга тоже относились к этому названию. До того, как в 17 веке откололись. И после того, как откололись, они не могут забрать с собой название дзурдзук. Не могут забрать название кистинцы. Не могут. Ближних в Вяппе было 1800 человек обоих полов. А дальних кистинцев было 18 тысяч. Вы чувствуете разницу? Вот в чем разница, понимаете? Поэтому не стоит об этом забывать. 1300 и 18 тысяч. Мы не говорим, что 1300 человек не были дзурдзуками или кистинцами. Мы говорим, да, были. Но и в то время мы были одним народом. А не как сейчас. Ну, раз сегодня... Да, Инцун, хэшу субях мобила, что тебя оборвал. Продолжай, Башлам. Из-за того, что мы раньше были одним народом, а потом разделились, можно говорить каким образом? Да, дзурдзуки, кистинцы, это Нохчи и Гала. Можно вот так говорить. Если так говорят, все за. Нохчи как один говорит, за. Но нельзя говорить так. Галга это и кистинцы, Галга и дзурдзуки, Галга амазонки, Галга гаргарейцы, Галга глигвы, Галга все остальное. Все. Ты на себя тянешь, а кто такие Нохчи? Солянка, б. Да, а только когда говорю чеченцы, чечаны это которые в 18 веке. Сегодня я опубликовал материал. В 1605 году первое название, то, что это уже начало 17 века, до этого там был конец, а сейчас мы уже по документам потихоньку узнали, что в 1605 году называли чечанами. Да, называли. Но это кто-то называл. Пришлые называли. Сами себя мы называли, как говорил Берже, Нахчи мы называли. Если вам не нравится это ваше право. Но историческое наследие нашего народа тырить, извините меня, это несправедливо. И это несправедливо даже по отношению к башням. Шаройские башни, которые стоят с 13 с 12 века, Шаройские башни, где не был ни один индуш. Нету там даже понимания того, что строили их индуши. Не был ни один сюли, который строил эти башни. Эти башни строили потомки чистокровных дзурдзуков, кистов, Нохчи. И они до сих пор существуют. Конечно, хотелось бы, чтобы их не было, но они есть. И какие они даже понятия не имеют, для чего строились эти башни и по какому принципу они строились. У них даже понятия этого нет. Но я специально спрашивал у них. Вообще, Бахкинах там под 90-100 лет. Я спрашивал, был ли там хоть один. Я когда увидел петроглиф, вот этот знак вечности солнца, который якобы сегодня там говорят ингушский и так далее. Он не ингушский, не чеченский. Это древний петроглиф, который есть во всем мире. Это не обозначает, что весь мир произошел от нас. Нет, этому петроглифу намного больше лет, чем понимание как бы нашего народа.
Но он говорит, да нет, никогда здесь не было. Никого они не знают. Они говорят, да, у нас были какие-то взаимоотношения с Грузией, и были точнее, Тушетия, Хевсуретия. Было точно так же с дедойцами, они взаимоотношения было у шаройцев. И вот сейчас то, что появились, вот в Кенхи там проживает Сюли, все. Но больше никаких ингушей там никто, ни один человек даже такого названия не слышал. С того времени. И этот петроглифы, который ты смотришь, они говорят, они не имеют никакого отношения. Вы что, люди смеются? Как может на башне, который 12-13 века, который есть разные петроглифы, сказать, что это... Нет. Иса Кадзоев, который присобачил, то есть подсказал вот этот символ на ингушский флаг, это его личное дело, он прав. Но он кто успел, тот и съел, как говорится. Он первый поставил его там, все. Там больше ничего нету. Присвоил, Ну, присвоил неправильно, он первый. Ну, как РСО Алания. Осетины взяли название Алания. Хотя Алания, царское, Аланское царство, было от Каспийского моря чуть ли не до Черного моря. Но они первые... Целью государства, да. Да, это как бы объединенно. Но они первые взяли его. Эти взяли, допустим, тот же Петроглиф. Эти взяли название, допустим, Аланского царства Магас, которое никогда не находилось в этой области Магас. Ни один человек, ученый, никогда в жизни не скажет, там, где сейчас современный Магас, да, Лахтуэт или Хаздуш, Талуш, но там не было древнего Магаса. Он находился где Алханкала, и об этом еще в советское время, когда была самая сильная школа и регионоведов, востоковедов, и специалистов, как их называют сейчас, совковые, они сказали, что столица находилась на Сунже, и недалеко от настоящей Нохча Алганюрта, Ошметкюпа, Тига. Это рядом между Грозным и Урсмартановским районом. Поэтому ну, сегодня... у нас 12 петроглифов древних, это имеется в виду, именно вот, ну, чеченский бога, это все-таки термин российский, русский, да, можно сказать. Нахчийских 12 петроглифов, это вот эти знак плодородия, знак солнца, знак вечности. Знак солнца, да, бесконечности, потом еще знак, вот именно в воде, знак воды, вот этот есть знак, который еще Одиссей еще как бы в этих греческих используется, да, вот, да. Но у нас их 12. Это означает у нас, это, ну, по тем и иным исследованиям, это означает, что это имелось в виду 12 родов. Основных 12 родов, которые имели основные 12 это петроглифов. Есть такая гипотеза, но она не конечная. Мы знаем только 12 их, которые сохранились. Но мы точно так же знаем, что начиная со времен Тамерлана, вся горная Чечня, Нохчичу, была фактически ликвидирована. Все уничтожалось. Тотально уничтожались башни, постройки, солнечные захоронения. Многое мы утеряли просто-напросто. Даже в советское время, со времен Тамерлана до советского времени, рассказывают же сами ученые, Марковин об этом пишет, в советское время Шатойской кластера, Шатойского района, многие просто-напросто нужны были деньги, продавали эти камни для строительства крепости, которая строилась там, в Шатойском районе. И в Тумкалинском районе я вот ездил, Тируя Махвонасо, у них было собрание, я ездил туда, когда я поехал на границе, которая стоит ФСБ, погранзастава, который находится там, да. Они полностью там, которые находятся башни, разобрали, из этих камней сделали дзоты и доты. Это сейчас современное время. Там же находятся эти башни, но они разобрали эти камни, они же более геометрически ровные, они удобные. Они из них построили эти доты, дзоты. Или в самих этих остатках этих башен там находятся. По крайней мере, тогда, когда я там был. То есть это ну, так или иначе, том, Башлан, так или иначе эти петроглифы, они сохранились, они есть, пусть даже если башни разобраны, но есть, остались камни, где то, что у нас находится... сохранилось, конечно же, они есть, небольшой, но они есть. Я просто считаю, что их было намного больше, нежели чем 12, или же, ну, допустим,
по Шаройскому кластеру, я тебе скажу. Из того, что я увидел в Шаройском районе, этих петроглифов было вплоть до того, что там даже изображали, один петроглиф был изображен, царицу Тамару, Тамара была изображена. То есть там не говорится, но петроглиф был какой-то... Не, Башлам, это новые петроглифы. Это, ну, новые, я имею в виду, это во времена Тамары, во времена Дзурзуков. А те петроглифы, да. о которых я говорю, это петроглифы до вообще, ну, там исчисление, там Я идет понял, где-то около чуть больше, 4,5 тысячи лет назад. Поздний. Более Да, ранее, это более ранее, 4,5 тысячи лет назад, это 12 петроглифов, которые исчислялись месяца года. Из этих 12 петроглифов они принадлежали именно 12 тейпам, да. А те петроглифы, которые появились при Тамаре, при Дзурзуке, при Чингисхане, это вообще другие петроглифы. Я их считаю, просто это новые петроглифы. Даже им 1000, 1500, 2000 лет, это для меня, я их не считаю чересчур такими древними. А древними старыми петроглифами, вот именно петроглифы, которые я говорю, это плодородие, это от плодородия петроглиф появился, он даже не появился, его приняли шумеры. Курсак Олшерахцер, богиня плодородия была, Курсак у шумеров. Потом у них был еще один бог. И вот знаешь, вот эти петроглифы, которые были, это 12 месяцев, 12 родов. Но здесь, вот эти петроглифы, которые при Дзурзуков, при Чингисхане, это вообще не считаю, это, можно сказать, нововведение на тех башнях, которые были построены в тот момент. Это им 1400 лет этим башням, 1000, там, я не знаю, там есть 800 лет башням, есть 500 лет башням. Это не то. А башни, есть башни, вообще, по идее, башни, которые создавались наряду, это при кабанской культуре, наряду с урартийцами. Эти башни были против войны, когда Туамбере, вот когда с сирийцами война была, именно у инадских племен, да, а с ассирийцами вот эти были войны. Потом война появляется с ираноязычными, ну, с Ираном, современным Ираном, можно сказать. Вот на тот период были сооружены вот эти башни, о которых я говорю, с этими петроглифами. Еще вообще старый петроглиф, еще им и 3, и 3,5. Но здесь, опять-таки, когда мы сопоставляем петроглифы, потом сопоставляем, кстати, Денька Алезиху с Башлам, Денька Гую там, то все. Не, думаю, не надо, уже здесь знакомые с этим. Уже здесь в моду пошло ДНК Гую, да. Асам вообще в эфире гундва ташихот бихалха خزيرسون دا غلغي خسون قچو بيستوش وارهوي خسون دل علامرو بات قچو الا چوالغي چوسو سولامرو تايپنچ انتي ولش بم وشابش نقچ مبوي تاق احمد خزيرسون تلو دل عدوما ير لامرو تاق ير بيستوشو تاق وچارخ تاق وچار бог وشابش تاق مبوي я имею в виду что диалект 5 أوهر ديالكت لقر ديالكت لهر ديالكت تغلغي ديالكت محت تغن محت بو غلغي محت بو إذا نو أس ديالكت أول هند أش أرسل بيج بو محت بقتر بيج بقى بام أرسل نخشي بو شاب شوي نخشي بو نو تحت تغن قام دو إذا شاش قام دلوش غلان пожалуйста welkom шукам ду 250 лет вы народ дал это большун дал хайхелш ела ишт адитур ду эза так и хумш дюцур да степанш так да ламро мот бит реачвасо так ламро мот бит чхило залга цқиет ламро мот тунда ела охар мот бит бу аса литературный мот бук эзвай вай нохчи мот аз бит бу ас Онда غلغاش أشبه ما بيرش لامر معتقد تунда إلى أحر معتبيت بواس. Ты сейчас наносишь удар, потому что они говорят, что как раз таки ламро муахта шей муахбубах царь наоборот. Ламро муахтер муахмухи ламро муахт ло лакар муахбу царь ош лахар царь غلغي муахбу ламро муахташ ас единственный дег да сагуй сагвати все юй вот на и дальше что им тех кош до за
види, ламрош дать види, терпой ду види, тера дук иште. Но когда аз ламром отсхил, галгачен, галгач, аз умаца ба галгачна, дал хил вежли бу бош беша бу дика бу гилк ду гулка ду дел понал ду дел амалциш бу хсал ундаз галгачна. Но аз сай мот бичан, аз сай мот бо кудо нач аз та объяснить тогда. Мота сей мот ламро мот собиц волвеча цахет пошо сох да ну гудек до астан дом да цтан це шай мот бу сей мот бу хатхай ламро мот бу астундел сей ламро мот ас биц бац сундач ошкет цахет астундел литературно войнохч мот биц буас. Так, поехали. По поводу этих и солярный знак, что вы еще старый древний знак, что 3-4 тысячи. Почему я говорю о 3-4 тысячи лет? Потому что, опять-таки, мы сейчас должны возвратиться к этим наречиям, диалектам, правильно, Башлам? Если мы для образования одного единственного диалекта, это наше достояние, можно сказать, которое нельзя у нас отнять его нельзя своровать. Это достояние, которое мы имеем. На сегодняшний день весь чеченский народ, современным термином чеченцы, да, я говорю, это нахчийцы, я буду говорить чеченцы. Вот, современный чеченский народ на сегодняшний день имеет официально 12 диалектов. Знать один из нахчийских наречий не означает, что ты владеешь этим. Недостаточно научиться сегодня говорить орскайк. Этого недостаточно, чтобы показать, что ты понимаешь чеченский язык. Есть в чеченском языке, допустим, если мы когда говорим до-до-до, человек, который понимает, знает и в корне сам является нахчу или нохчу, да, он понимает, что в одном слове есть 3 разных значения. Я говорить не буду, потому что ты если просто до-до-до, ты разберешься, что за слова. Вот. И когда мы говорим о диалектах, для образования одного диалекта необходимо до 300 лет. Мы имеем 12 диалектов. Мы умножаем 12 диалектов. Для образования языка необходимо минимум 2 диалекта. Мы имеем 3 наречия в чеченском языке. Это горный, предгорный и равнинный. Когда мы все вот это сопоставляем, делаем подсчеты, у нас получается, что около, там чуть больше 5000 лет. Я имею в виду диалектов. А диалекты больше не образуются на Кавказе, ни у одного народа они больше не образуются. Почему? Потому что, чтобы для образования диалекта нужны те или иные катаклизмы с теми или иными народами. Имеется в виду одна нация, у них есть военные, есть политические, есть торговые отношения. Должны быть, чтобы образовался диалект с той или иной нацией. Больше на современном Кавказе у нас они больше не будут. Мы уже образовали эти все диалекты, и больше их не будет. И поэтому, когда ты сопоставляешь вот эти знаки, солярные, вот это все, и когда начинаешь сопоставлять с языком, именно с диалектами, а это наше достояние, это наше богатство. Просто-напросто задуматься, у одной нации столько диалектов. И сколько потребовалось на это лет, веков и так далее. Поэтому говорить можно об этом бесконечно, но... Ты лингвист? Нет, я немножко увлекаюсь этими. Я вообще-то увлекался более горскими диалектами. Их, смотри, я как говорил, нет, 3 наречия, хорошо, да? 3 наречия, да? Я тебя немножко исправлю, дабы чтобы не возникало у нас. Я просто выслушал до конца, чтобы не перебивать тебя. Чтобы ты знал, официально наши лингвисты и наукой зарегистрировано не 12, как ты говоришь, 7 диалектов, 10 говоров. Об этом есть официально зарегистрированное, это чтобы было понимание у людей. 7 диалектов и 10 говоров.
То есть у них есть название, у них есть как бы, они выстроены, систематически выстроены, у них по градации выстроены, об этом говорит Изулай, поэтому ты, походу, взял 5. Мы говорим, Башлам, мы говорим о фундаментах диалектах. Фундамент диалекта фундамент, который... Артур, я просто хочу тебе сказать, что если мы берем горский диалект, это есть один основной горский диалект и 4 поддиалекта горских. Вот этот Артур, горский диалект, который... Не, я не спорю с тобой, Башлам, я с тобой не спорю. 7 диалектов я согласен, но я просто хочу сказать, еще есть поддиалекты. Есть поддиалекты, это вот эти 4 диалекты за счет... Совсем на других вещах. Артур, смотри, есть очень... Мне кажется, что у нас связь задерживается, поэтому или я тебя перебиваю, так, я тебя слушаю. Нормально. Смотри, я использую материалы только, возможно, что над этим лингвисты еще работают. Возможно. Насчет петроглифов я с тобой спорить не буду. По петроглифам я написал 2 раза. По семиотике я занимался более или менее этим петроглифом от некоторые даже от 7000 лет, 5000 лет и 3500 лет. Есть вот разные петроглифы, которые я писал по ним. Более древние есть, более поздние есть. Поэтому с этим я с тобой не спорю. Почему? Потому что тому есть подтверждение в официальных документах. Что же касается непосредственно диалектов, 7 диалектов и 10 говоров, которые... По диалект, говор, Хамидова, кажется, у него фамилия, если я не ошибаюсь. У нее этот видеоролик есть, видать, надобность в том, чтобы ее опять перезагрузить, уже есть. Я ее обязательно загружу, чтобы люди послушали и знали. Но систематическое распределение диалектов, говоров, наречий, поддиалектов, как ты говоришь, мы можем основываться не на том своих гипотезах, или мы должны говорить, что это гипотезы, то есть есть такая версия. Или же мы определенно зафиксированы документально, вот у них официально зарегистрировано. Они есть и чеберлоевские, есть и галанчожские, есть и панкийские, и кистинские есть диалекты. Там есть говоры, такие, допустим, как гухойский говор есть. Отдельно говор именно там говорится. Поэтому мы их обязательно загрузим, и точнее я видео загружу, послушайте, посмотрите. Это 7 диалектов, ты говоришь, и 10 говоров, правильно? Это получается 17 в общей сложности. Правильно? Понимаешь, подразумевать их можно как диалекты можно все. Да. А знаешь почему, Башлам, когда мы говорим говоры? Диалекты, которые, как я уже говорил, диалекты должны, чтобы сформировался диалект, необходимо до 300 лет. Чтобы сформировался один диалект. Я не спорю. Насчет времени. Нет, я хочу просто пояснить. Для сформирования одного диалекта необходимо 300 лет. 7 диалектов, о которых официально написано, и поддиалекты, которые я говорю, их 10, да, в общей сложности 17 хылыш, я-то говорю 12 диалектов, но другие-то идут поддиалекты. Но я к чему говорю? Тому, что вот это формирование говоров, оно приостановлено на... Сейчас я тебе поясню. Опять, как я уже говорил, чтобы сформировался диалект, нужно непосредственно столкновение с инородной расой, имеется в виду с инородной нацией, да, которая имеет другой, абсолютно чужеродный язык. И соприкосновение это может быть, как я уже говорил, торговое, это может быть военное, или же какое-нибудь другое там. Да. Вот. И когда ты на протяжении народ, который именно, не весь народ, я не про весь народ говорю, я говорю именно те, допустим, северная часть этого народа, те, которые проживают на севере, они соприкасаются непосредственно с этим народом, и им нужен 300 лет, чтобы сформировался диалект. Но приостановка вот этих диалектов, о которых я говорю, оно было, вот смотри, последний диалект сформировался, сейчас я скажу, это в 1583 году.
началось формирование последнего диалекта. Это первое столкновение, это когда Иван Грозный отошел в 83 году, оставил татарину свой пост, царство. Тот год Ну, я бы не сказал, что он оставил его. Не, у него как там получилось? Первое столкновение с русскими, вообще, по идее, как вот русские, да, у нас, у чеченцев, да, ну, опять-таки, современным термином я говорю, ну, нахчистские племена, это было в 1553 году. Это вот эти изгнанники именно с России, которые на Кавказ, и вот их знали, это, ну, обыкновенный холоп, шбаца, еще бандюк, обыкновенные бандюки, которые изгнание из России в 1553 году, они войнох чеша их приняли. Их приняли, дали лахтаншдел, еще принять. Но первые столкновения у них пошли в 1583 году. Это на тот момент, когда Грозный, Иван Грозный, ему нагадала какая-то гадалка, что в этом году его попытаются убить. Ну, это, если так посмотреть, это нохчи швиру элэш едага от татарин дальделэцу еще даже тот в течение года правил. Потом он его убрал, сместил, потом сам стал, ну и в скором времени он умер. Вот этот последний диалект у нас начал формироваться при первом столкновении с этими, именно имеется в виду, выходцами, ну, сейчас ныне это современная Россия. И вот на протяжении всего этого времени вот этот диалект у нас сформировался. Это последний диалект, больше диалектов никак не может сформироваться. Диалект, есть один диалект, который, как мы говорим, говор. Вот это, да, говор, который полностью не смог сформироваться. Этот говор начал формироваться в XII веке при 13-м, при Чингизиде. Когда война была у нас, 1200, вот, когда у нас все это начиналось, да, вот этот диалект начал формироваться, и он не завершил свой процесс. Почему? Потому что столкновение было недолгим именно с этим народом. Из-за этого он был приостановлен, именно вот этот диалект сформирован у нас при Хазарии, когда было хазарское государство. Один диалект это сформирован. Другой диалект у нас Какой диалект сформировался при хазарском каганате? Ты можешь назвать его? У нас артхоевский диалект сформировался. При хазарах? Да. Ты явно путаешь. Просто, а с чего ты взял, что артхоевский и галанчевский диалект сформировался при хазарах? Ты же понимаешь, что хазарский каганат... Хазарский каганат у нас... Да, у нас хазарский каганат, сейчас я тебе скажу. 9-10 западная часть, основная западная и северная часть. Западная и северная часть. Северная часть. Вот это не западная, в основном северная часть. Но запад нет, есть там и западная часть, вот Дарьяльское ущелье, вот это все, это был конфликт, вот там вот это все был постоянный конфликт. То есть ты считаешь, что галанчевский диалект сформировался за счет хазарского каганата? Да. Не, мы сейчас, смотри, мы говорим о диалектах, правильно? Я правильно. Сейчас я тебе говорю о 3 племенах, которые создали один язык, из языка, которые пошли диалекты. 3 племени, которые разговаривали на 3 разных диалектах, языках имеется, ну, можно говорить языках, это горный, предгорный и равнинный. Один из первых диалектов появился в 300, смотри, после того, как сформировался один язык, около 300 году нашей эры начал формироваться первый диалект. Это первый диалект, который начал соприкасаться с армянами. Диалект? А что за диалект сформировался с соприкосновением армянами? Здесь, я не знаю, здесь равнины, они там вроде говорят, равнинный диалект. Равнинный диалект с армянами? А когда мы с армянами граничили? Чтобы сформировался... Мы не граничили. Мы выходцы. Смотри, я сейчас объясняю. Смотри, нет, я тебе объясняю. Нет, подожди. Если я правильно тебя понял,
формирование диалектов происходит за счет того, что они соприкасаются экономически, социально, военно-политически, при соприкосновении с определенными национальностями, ты сказал. Нации, Правильно, пускай. Но я да. тебе задаю вопрос. Мало того, что по хазарскому каганату я тоже не согласен, потому что в X-IX веке и понятия нету такого, чтобы астхоевцы, аштхой, имея другое, что они соприкасались с хазарским каганатом. Нету такого понимания. И что сформировался галанчурский диалект, который находится глубоко в горах, нежели чем плоскостная, что мы с ними непосредственно соприкасались, и что сформировался галанчурский диалект, с этим тоже. А откуда армяне вообще, которые... Если бы ты сказал, что это было, сформировался это во время Урарту, хуритов, я бы мог бы согласиться. Но снова же, когда мы граничили где-либо с армянами, армяне вообще как таковой с нами не граничили никогда. Или же у тебя есть какая-то теория, что они жили где-то с нами по соседству. Тем более. Хорошо, я тебе объясню, Башлам. Я тебе объясню, попытаюсь объяснить. Это вопросы, которые могут задать другие Нахи, да, я понимаю, я поэтому хочу объяснить тебе. Нахи, мы сейчас говорим о современном чеченском языке, правильно? Современный чеченский язык, который имеет больше, много по диалектов. Теории, официальной теории, 7 диалектов и говоров, 10 говоров. Вот 10 говоров, которые не смогли сформироваться из-за одной простой причины при прекращении соприкосновения с этими, с разными катаклизмами и так далее. Нохчи начали расселяться с Северного Кавказа на равнины Закавказья и это тоже север, запад. Вопрос. Тут это вопрос спорный. Нет, не спорный вопрос. Я тут, он был бы спорный, расселялись с Северного Кавказа. Потом они, некоторые племена, они начали возвращаться на Северный Кавказ. Вот эти племена, которые возвращались на Северный Кавказ, на свои исконные, деймох, бубох, шпол, наха, вот при возвращении вот эти башни, о которых мы говорим, и вот этих солярных вот этих знаках, эти солярные знаки, вот эти башни были построены и теми чеченцами, современным термином, которые когда-то ихние беда там спустился с Кавказа, и обратно они вернулись. Вернулись они по одной простой причине. Во-первых, одна из версий была это то, что бесконечные войны, вот эти конфликты, которые были, они начали возвращаться обратно на Северный Кавказ. Вот эти башни, которые были построены у нас на Северном Кавказе, они были построены именно в персидский период, вот это когда войны были с персами. Не современные персы, а те персы, которые раньше были. Понятно. И по архитектуре, у нас-то каменные они, а они походят на уратские. Это архитектура полностью, башенная архитектура. У урартов была деревянная, а у чеченцев, можно сказать, нахов, да? Нахчийцев были каменные. Вот это полностью вся архитектура. Но у хуритов и уратийцев они были и каменные тоже. Каменные тоже у них. Но в основном у них деревянные были. Не знаю, честно сказать. Да. А по поводу армян, как я говорил, то, что диалект соприкосновения, это было исход именно из Армении, это было после того, это 300-й год нашей эры. Это что-то новое для меня, честно сказать. Основная часть именно оттуда начала возвращаться в горы. Başla. Sen Ладошел. Алам, мне говоришь, только вот ты прерываешься из-за интернета твоего.
Хорошо, хорошо. الديالكت قيش قوم ثاني حق ولا هالشي كل شيء باصن داغستان حور يرتاح ديالكت خلاته عشان موث بوكس بريشن السولي هو شيء قيش باص ثاني يرتاح في يرتاح Ну да, есть такое дело. بقى انتو انا ولا واش دوش ده اذا بوخ باشم دوي واش يقدر دوش دوي Нет, это вот одна из версий, его версий непосредственно. Гипотеза, так скажем. Официально я такой версии, хотя есть частица того, что он говорит правду. Почему? Потому что во время формирования диалекта вполне возможно есть две версии. Одна версия – это из-за закрытости и сохранения родной речи. То есть он не ни с кем они не общались, и он сохранился такой, какой он есть. А другая версия, что он чуть-чуть видоизменился за счет общения с соседними народами. Ну, допустим, с грузинами. Или же, допустим, с сюйлей. Ну, сюли это маловероятно, в основе сказать, дедойцами. Сюли это все-таки они были за сулаком. Згунки, допустим, ауховский говор, там, если есть кто-то, который более или менее с гунки разговорной речью, чуть-чуть мягче он, говор у нас учит. Хотя сам эккий диалект, он является более грубым и более архаичным, то есть более древним. И частица о том, что он говорит, правда есть, но доказать, что были взаимоотношения, никто не знает, какой язык был в хазарском каганате. То есть это автоматически говорит о том, что утверждать о том, что наш уарстхуай или наш орстхойский галанчурский диалект появился из-за взаимодействия с хазарским каганатом, нету, потому что тогда должен быть и аланский. Почему? Потому что тирой в основе своей считается, что исход тироевцев и возвращение их обратно к себе на свою историческую родину, многие ученые говорят, что в 14-15 веке остатки из этого древнего государства Тирой вернулись, и вот они якобы взяли вот это строение, которые строили башни, которые были каменные башни, они взяли именно у алан. И это аланская, есть такая версия. То есть получается, у Тируя должен был быть аланский диалект, фактически, потому что они являются частью этого государства. Но если так судить, у нас должен быть с грузинами, с аланами, с хазарами, с тюрками, кто у нас там еще, севера, эти терские казаки, нагайцы, калмыки, кто там еще, кумыки, то есть столько говоров будет, это, конечно же, просто черт ногу сломит. Как версия, я с ним, я же слушаю и соглашаюсь с это, поскольку он высказывает свое мнение. Выслушать мнение, согласиться с чем-то, есть много того, что он говорит правильно. Но я вот, допустим, категорически многих моментов, хотя он дает знать, Артур дает знать, что он относит, я категорически против термина типа «тхолам роба», есть там «теркхуа», там есть остальное, это немножко неправильно. Почему? Я объясню. Не. Не, Хорошо, объясни, я потом тебе объясню. Артур, я не тебе говорю. Я не читаю комментарии, я не любитель читать комментарии, я объясню по поводу ламру, ларо и терко, я это все объясню. Давай я сделаю так, сейчас я отправлю это. Я надеюсь, что это мы сможем... Так, меня слышно? Да. Хэш слышно? Слышно, видно меня? Башла, можно я объясню по поводу ламлу? Я слышу. Слышно, видно, слышно. Минуточку тогда, подождите, я вам сейчас хочу показать кое-что. Кое-что, если я смогу показать кое-что, конечно. Как это показывали здесь. Ё-моё. Мавал, ну долшо, соборде, давон, веро, ханёл шо, это он суббот, ду канкиран ди, ду тажим соборде. Что оборделось? Он ничего себе, юг, преминота, вистра, дамует, а вот здесь. Изам давар, хамиз, хава, еще шмовой, эх.
Ай, наук, это могу Соболь бошлять, а дуйдем, наук. дела. Да что ж такое? Да я нахай. Башлам, отбитаешь, ты же объясни, дай танец, а Эльчона, вот Не, в комментарии, что... объяснить, да еще шворал. Да где же у меня... Nic отчувать, он вечер, лам рой, рой, аз бит вольвич, да, сажим объяснить, да, растян. Уматак, аз тошват, амадат, аз дьючел, диалект, чу, диалект, лакари лор, диалект, чу, тогда вой, аз муэлэр, аз вой, нарчинский язык, ладушу. Освободила, давай я вот так сейчас, чтобы было слышно, надеюсь, Шенхес, Хаусиш. 7 диалектов и 10 говоров. Хази. Диалекты плоскостной, который лег в основу чеченского литературного языка. Акинский, Галанчевский, Итункалинский, Уже неправда. Уже неправда. Она профессор. Я слушаю, ну я уже говорю, уже неправда. Она говорит, в основу литературного языка вложились вот эти все диалекты. Это уже неправда. Уже неправда. Урузмартановский диалект Она уже неправда. профессор, ну, понимаешь, она профессор, она тебе может про это рассказать часами. Это профессор. Это вот Она часами может рассказать, я ее практически могу ее перебить. Я тебе просто элементарные вещи, Хорошо, Башлам, давай я смотри. тебе объясню. Литературный язык, почему у нас появился литературный язык? Почему? Из чего сложился 1900... Из чего сложился литературный язык чеченский? Из каких? Из чего вообще он появился? Откуда он появился? Равнинного диалекта. По Да одной не простой появился он причине. от Почему? равнинного диалекта, Нет. потому что... Почему? Потому что этот диалект, равнинный диалект, он очень созвучный. Его можно использовать в литературе, его можно в художественных произведениях. Почему? Потому что этот равнинный диалект, он мелодичный, он красивый, он намного приятнее его слушать, нежели горский диалект, понимаешь? Когда поют песни на литературном языке, чеченском, это равнинном языке, и если взять песни на высокогорных языках, намного приятнее уху, имеется в виду слуху, да, инородцам, вот, допустим, тем же русским, намного приятнее будет слушать литературный, равнинный чеченский язык. За это основа, почему? Потому что на тот момент, в 1926 или 1928 году, он был принят как литературный язык, взят в обиход. На тот момент у нас в Чечне, в горной Чечне были конфликты, все еще продолжались, а на равнине у нас было еще уже более тихо, мирно. Поэтому в первую очередь был за основу. Но самое главное, он мелодичный. Хорошо, подожди, скажи мне, откуда тогда появился плоскостной диалект? Ты говоришь, что он не сформирован. Мы сейчас смотри, у нас диалект, литературный диалект плоскостной, да, он не появился, он вообще был уже, он был. Да он до того, как зародились... Понимаешь, он не мог сформироваться сам от себя. Не мог он. Башлам, я понимаю, да, я это все понимаю, но я еще раз говорю, чтобы образовался чеченский язык, тот язык, на котором мы сегодня разговариваем, да, я не говорю про диалекты, которые образовались с течением обстоятельств, там, теми или иными. Чтобы образовался чеченский язык, нужно минимум 2 диалекта. Это означает, что нужно было минимум 2 племени, которые говорят на похожем языке, но они понимают друг друга, но не полностью понимают, понимаешь? Нужно было вот эти два языка отдельных 2 племен, это минимум, чтобы образовали одну нацию и один язык. Артур, то, что ты я говорю о 5000 лет назад. Да какая я разница? Говорю о 5000. Не, разница. Я тебе еще раз говорю. Нету и не может быть того, что вы говорите просто на основе. Да,
плоскостной язык мягкий, да, он более мелодичный. Это никто не спорит. Причем тут это? Но основался он на основе более древних. Не может быть курица или яйцо Бог был. А ты говоришь, как ты можешь не согласиться с профессором, доктором лингвистических наук? И ты говоришь, я не согласен. Ты вообще не имеешь понимания, ни я, ни ты не имеешь понимания об этом. Когда это формировалось на основе, еще раз тебе говорю, язык литературный основан на наших древних более диалектов, исходя из него, и стал он более мягкий. Вот здесь снизу пишут, и опять же ты ввел людей в заблуждение, говорят, он же прав. В чем прав? Вы хотите Хорошо, сказать, объясни мне, пожалуйста, хорошо, Башлам, объясни мне, ты мне сейчас говоришь, литературный чеченский язык образовался на основе всех чеченских диалектов, правильно? Да, да. Теперь хорошо, объясни мне, на какой основе образовался горский диалект, ламру диалект? Ламру диалекта нету. Да, нету который, диалекта. ну как нету? Как Ламру нету? диалект и Ламрой, есть, я сейчас понимание. объясню. Хорошо, что обозначает слово ламрой? Сейчас я тебе объясню. Ламру, есть значение ламру, есть значение ламанхой. Это синонимы. Что это обозначает? Нет, не синоним, это два разных, это абсолютно два разных слова. О, круто, да, расскажи мне про них. Хорошо. Ламанхой это образование людей из разных родов и так далее, племен, которые поселились в горах. А ламро это те, которые спустились с гор. Ты вообще ты понимаешь, Артур, что ты говоришь сейчас? Конечно, понимаю. Во-первых, нету ни одного чеченского тейпа, который не произошел из гор. Нету таких тейпов. Все поэтому я говорю, все чеченские тейпы ламру. Подожди, все чеченские тейпы ламру. Просто разница в том, что кто-то на Арбе спустился, а кто-то на КамАЗе спустился. А какая разница? И вся разница. Кто-то раньше, кто-то позже. Из-за этого вот и бахаса, кто-то раньше спустился, а кто-то позже спустился. Нет, все спустились. Артур, нет. Разница ламрой и ламанхой я не хочу здесь сейчас говорить, дабы не задеть и не оскорбить многих. Об этом есть версия, об этом есть... Не, я вообще никого не оскорбляю. Я хочу сказать, сюли аш буламчи, аш бол сюли, иш ламанхой бу. Ишет и бехканах бу. Иш биц ас, иш шайламчи, аш бол сюли, ишет и бехкан, сюли, иш ламанхой бу. Ауэй... Артур, Ладу Шон. Ты не слушаешь вообще, каким образом у тебя сюли стали ламанхой? Я не про всех сюли говорю. Хаджал Башлам, Балкарч буй, Балкарч. Иша ламанхой бу. Иш ламро бац. Иш ламанхой бу. А ты знаешь, что ламрой Бога, многие говорят, что ламрой называют именно армян. Ты это знал? Не могут армян называть ламру. Почему? Потому что ламру называется от Шатоя до Кисти, до Панкиси называется ламру. Если ты так говоришь, нет, во-первых, ламру это все от Дарьяла и до Ауха, Андийских гор, если на то пошло. Поэтому... Но если на то пошло, все ногчи ламру. Да. Если на то пошло. Да. Просто опять-таки я повторюсь, что кто-то спустился раньше, кто-то позже. Ну, если говорить немножко модерно, то кто-то спустился на Арбе, а кто-то на КамАЗе. Или балкарцы являются ламанхой. То есть ты ламанхой хочешь сказать, что это горцы, правильно? Так? Правильно, горцы, которые поселились в горах. Как поселились? Снизу пошли вверх? Ну, они, смотри, нет, поселились, это имеется в виду, что они не владеют этими горами, у них нету своей родовой горы, понимаешь? А ламро это те, которые имеют свою гору. Я не говорю о земельных участках, я не про это. Это новые вещи, которые я на самом деле... То есть получается... Это не новые вещи. Подожди, по твоей версии... В Тибете живут китайцы ламанхой, не ламро, а ламанхой. Еще до от Китая, еще его отцунах. Тибет существует несколько тысяч лет.
Это культура существует. Ламан хой бу иша ламан хой бу иш ламро бац. А вы шеде ше ламро бу иш вы бу кудон аче в каком-то веке, когда-то, сколько тысячу лет, там десятки, я не знаю, тысячи лет. Ну, я не буду сейчас говорить эти сказки, получается, да, когда-то. Ну, но поймаруют руаться. Не, оставим эти вещи, оставим. И да, это следующий такой. Это витруаться, as бу куду аче. Ну все, я сам себя слышу. Мамад. Sabır diye ayağınıza soğulun. Эхаю. Mu var? Эхаю да ай тапирис наушник şöyle tam diye. Hitsa. Сейчас. Раз, два, три, четыре. Вала, чё? Hızlısın. Хохез эхаю şöyle tam diye son. Dayali. Да, şey. Все, да, еле мрацу. Salam alaikum. Алейкум. Артур, Алейкум حديث سياسة эхо. Мама 200 лет твоя царь, что ты? Да, Artur var ya. Да, брат, массу ночи, ламрою, ночи, массу ламрою, ночи. Короче, да, иногда дышишь, да, вежешь, что она, несколько аккуратно, да, она штамповать, нахожи этикет кайуш, сол, около тебя из лербо, что она нарезкшина, инц ахдуешь, да, вен дал дохор дыхаем. Вен дал удадох, что? Ой, ну, вот сам кардон, брат. Целый факультет шон свайкан. Ах, на диалектит волюли, со диалект, что вы достояние юба, хитил. Так и вы достояние, вы тандас, я си адия ашчара, вы гер, шлочу ряд, гертерсо. Так, шлочу ряд, я танк оман диалект, чат. Лоша, сабор. Хайуах гоет я алгорхал. Цагоет, аз ёх гоет ряд. عديتي no я هوكشو ايش خلمت تقول نوكشو وتا نرني توتا ميلوتا وش دو واخنا رغو بيتنت داجو تقولش ما تقولش سواش نسا يحكي سو نوكشو نرني شو خوردو يون ديلا سامر دو هوكشو يعني شي يعقلت وحش ورسان هوكشي خلوات ما قاسوي ну عديتي تقصو عديتي يحسب Квак, цао хозяин, типа, краря, что обычно. Его кайк суваш. А ночью выхари, мы все камел дидер, а мадеш до камел дон, а питни камел хец, он хочет хец. Мухаммад, со ночью вот с телефон я этан, так я себе проблема. Так ночью не свободне, ниц абога. Ква цадич во асеё гойтурён асе телефон лурён намича асуто мича русо тайпа меуас дон so what na hochel so yed so ho alger so as taypans tadut as luqar nachtbut as lahad nachtbut bas so tayput so matbut so lamro but as bo kude way dialect اماجي اسبو خايم صح واخيا سونس بروجرام تكنيكو монтажер усо اسواخيا космонавт цены сундон космический программ обсуждать иракс примерно программисту космонавты космосу ючу так они сагул цеха эштик цеха жак дак дезак эсацул сон сазут хазити профессоры министры ца зут короче дешто камел уверенно дешто цохете ца ема эдон амал да из профессор хоч хот хажан сосон адам дуqa сувашта нохчу бада сидо да дуqa уэлдон мелвег вена так дон وين اخ دو داخل دكتور كروتش وين اخ هو دوق что то дагут وين اخ بوخ وشابش وين نخشي بلا غلا بلا وين اخ بوخ وشابش اسم بوغ دو خان تسخ اشتك قسم تسخ الاخيتي اشتات سون اخ صغير حاجه حولينغويست وات سوش حولينغويست نوات انا عديتم شير دوسم تسو شور ديلا ما شير بيتو ما بوشتات ما لينغويست خلج حياتهم دي عجوز خلج حين حاجنك حين حارز المدينة هو قشو دويها بشلا شو قشو دري قاشرة بابش وتقص مو قيسلو سوقيت شو تنقيسلوش موات سوقيسلوش واسو شو قلدو شو نه
просто esam Bogu duhaim, почувствие, эти камеры что че бахкает из ахиет сумсо. Хочешь правил мэра Башланд, они материться показывают свое лицо. Сока, высоко строгий дресс-код, он учаха, варианты лабат кайта. Подожди, для начала чуть-чуть аль-валя, минута. Во-первых, Артур, ну, мадала, соваш, ну, мадала, просто минута, цундер бог, что у нас скрытое, соваш. Умадацу, ну, да, умадацу, адвиц, ладу шусу, Башлан, ладу шу. У меня есть правилом само собой, у меня есть всегда одно, за эти 3 года, пока у меня формируется вот эта война, гибридная война, которая происходит у нас в интернете, в социальных сетях, поэтому у нас есть четкое правило. Мы для этого и говорим, чтобы показывали лицо, чтобы человек отвечал за свои слова, во-первых. Во-вторых, я сперва выслушиваю людей, и я всегда называю термин «нарницы». Использование слова «нарницы» заключается в том, что они всегда отходят от официальной версии и предлагают свою гипотезу. Допустим, мне многие просто для фитны всегда заходят и задают вопрос: Марат и ковчег, Марат и ковчег, Марат и ковчег. Я всегда благодарю. Нормальная тема Марат и ковчег, а почему бы и нет? Насчет Марата, высказывания насчет Марата я всегда говорю. Я благодарен ему за то, что он энтузиаст и не просто болтает, а доказывает свою теорию, свою гипотезу. Не больше, не меньше. Ну, он в какой-то части, в какой-то мере он прав. Это является его плюсом. Но я, в отличие от многих, я встречался с этим человеком, я слышал его гипотезу, на чем основывается. Поэтому дал эту буаль Аллах адихтин. 50 на 50. Хиламик за хиламик. Но для меня основой является, если мы говорим о более правдивой истории, для меня основой является наука, которая имеет какие-то факты. Если ты, Мухаммад, Артур, разницы нет, кто бы ни был, он предлагает свою версию. Во-первых, насчет твоей версии есть частица правды. Но ты говоришь только одну сторону, а вторую сторону не говоришь. Допустим, Берже в 18-19 веке говорит, что они себя все, весь народ, перечисляя индуши, глагаются всех вместе. Он говорит, они называют себя нахчи, некоторые из них позже называются... А кто отрицает? Лоамаро называют. Не, вот сейчас смотри, вот здесь есть загвоздка, Башлам. Человек, который называет, одну минуту. Человек, который называет себя Лоамаро. Свободе, ты досказать дай, у тебя привычки типичного нарница, который никогда не слушает. Поймите, я не против, что ты высказываешься. Мы Нарния, сказочная страна, мы в Нарнии, здесь Башлам. Молодец, ты знаешь смысл этого термина. Я к чему сейчас это все говорю? Когда я приведу Зулу Хамидову, которая работает над этим, если я не ошибаюсь, лет 18 или 20, она посвятила свою жизнь лингвистике, родному языку. Она в Москве работает, она профессор, доктор. Когда я говорю, вы одним росчерком своего пера лишаете ее всех ее работ, сами мы, если я пекарь, а ты там являешься строителем, мы не можем, мы можем предполагать. Но завтра в научных кругах, о чем доказывается твоя версия, поэтому формирование языка мы до сих пор не имеем основания. Вот то, что ты говоришь, ламанфай, ламрой, это вообще версия никем не подтвержденная, это просто гипотеза. Хотя такая же версия есть о том, что ламанфай, ламрой, это является синонимом. Все это жители гор. А то, что ты говоришь, поднялись вверх, спустились, а у кого есть? Есть автохтонные 7 народностей. У Ламру у нас нету ламанхой, мы не говорим ламанхой, мы говорим ламру. Ламанхой для нас это те, которые поселились в горах. Они имеют эти горы. Они не могут Ламру имеют эти еще раз горы. тебе повторю. Никто не может. Как не могут? Могут. Сюли поселились, Кинаш поселились, а Войнохчи не поселились. Подожди, мы имеем горы. Войнохчи имеем. Каждый тайп Нохчичу имеет свою гору. Сюли, поселившийся в горах Ингушетии или Чечне, он является ламанфай. У тебя такое? То есть этот человек, который поселился, кто он? Он ламанхой.
Ну, Cik где? vahayna gus. Где? Cik vahayna az otlamçu ahayna söylema. Tagan beğş ma bu işlamçu. Соборди. Хоч анти уйтайпан. Sodam olaç anti uqtaypan. Хотайпан анти вала. Хоч анти шуч анти ламти вахошин. Асюли уй. Txalamti baç şvağaşın şey söyle mahkabu şey söyle mahkabu ağayşın. Gürjib bu. Az iş bu büyütseş az noxçuma bad büyütseş. Az iş bu ba as iş laman koy. Gürji laman koy bu oştu şeyti aş bol gürji laman koy bu. Lamçı aş bol şey lamçı aş bol asitinş iş laman koy bu. İşte behkana Ну bu işte откуда ты взял ağayşın эту bu. версию, Артур? Откуда она у тебя? Хой бог дуй хой ду с хой ду за башлам хой бога за гулбела нахат ибехка нах бу ише хой бу. Губел. Нет. Нет, окончание, я про окончание У кого ты говорю. взял это, Артур? Хорошо. Нох чмах кой, например, да хоху, да цыга худу. Нох чмахкой, шабл, нох чебух, мух, цига мух. Хой, Собря, хой а окончание. Вай аза нох чмахта, аз бог нох чмахта, мелхой дат, орц хой ду мелхой дат. Есть мелхи, есть майстой, есть майстой. Гухой ду, гухо буиш, гухой олштрезесун, гухо олштрезесун. Гухой алязина рон, что я зашел. Гухо Чанти бу. Чанти. Ну, гухой. Понимаешь, не понимай, посмотри, мы говорим майстой, да? Майстой, еще кистинч бу. Хорошо, Майстой. хильди харфай. От майстой тейп мел тейп тут от цюкай. Собрди. Хильди харфай буиш. Хилди харо буиш. Хильди харфай буиш. Это? Хилди харой, хек буха. Ну так, я тебе говорю, несостоятельность твоей гипотезы, Артур. Я просто хасал, Артур. Я свою гипотезу, я ее не буду сейчас отстаивать. Я хочу сказать про ламру и ламанхой. Ламру это ламру, а ламанхой это ламанхой. То есть, по-твоему, Ламру бу. Ламанхой асадо сюле махка ашбеш, гюржи махка ашбол, ламчу ашбол. Цер шай ламниш, я церам даци ламниш штибека на. Общий хока мэрю артина цаката хайшун. Нох чи сок сюле тенги бош буцаги. Я не знаю, зачем это вообще. Сюлем вообще бить виш дат, мата юзин сюлиш. Мабить его, аба. Борен батюш. Болен бат, суда болуш, просто термин элах цер сюле бу, гюржи бу, хири бу. Туркой ньюс. Хачуана, хачуана, Артур прав, бах, сум доказать и прав уаль. Вот, ахинс камел диаш. Нет, вы диалогию башлам, вы диалогию, вы так и слушай, да, вы так слушай. Туркой ньюс алязинак. Ну, он, наверное, что-то хотел, подчеркнул он что-то просто, наверное. Я же не говорю, что я во всем прав. Я в некоторых вещах, я уверен, убежден. Турку ньюс, хочу вали, хагайта сюда, хагайсат, хай версия хагайса. Не, я хочу, чтобы он зашел, хочу айтан, запрос, айтан. Прежде чем говорить, есть, во-первых, есть версия, гипотеза, я не против. Он может предлагать все, что хочет. Но есть Хорошо, Башлан, там она шалжир, амдух масит тейп ду, гихта масит тейп ду, мартан я масит тейп ду. Примерно из-за согуалияч. И равнинный диалект ЛР, а от зучу ЛРЛ, что появился равнинный диалект за счет зудяцис. Зуды стагидаться, освободиться. Еще раз, чтобы было понятно. А теперь давай послушай, до конца послушайте все, а потом уже будем говорить. Давай. В чинском языке 7 диалектов и 10 говоров. Диалекты плоскостной, который лег в основу
чеченского литературного языка. Акинский, Галанчевский, Итумкалинский, Кистинский, Чеберлоевский и Шароевский. Говоры Уже ошибка. их 10. Веденский, Шалинский, Урус-Мартановский, Натеричный, Харчхоевский, Дайский, Нашхоевский, Тяжелоевский, Ламакинский и Мелхристинский. Наличие в языке многочисленных диалектов и говоров – это богатство языка. Это основа всех основ, которые есть в области лингвистики нашего языка. Никто, я объясню, никто ни одну научную работу, опровергающую в данный момент вот этот материал или научный подход, я, по крайней мере, не видел. Понимаешь? Если же ты говоришь, если ты указываешь или говоришь, да, я с тобой согласен, что для формирования диалектов нужно большое время. Согласен, не спорю. Я не согласен с тобой, и нет доказательств, как версия, как гипотеза есть, что мы с Северного Кавказа ушли там, допустим, на Ближний Восток. Возьмем хуритов и урартов, маслабахас. Если ты говоришь, сформировался один из диалектов во время войны с Персией, опять же, метанийцев ты имеешь в виду, ассирийцы, метанийцы и так далее, там, аккадцы. Нет, там уже два диалекта. Стоп. Мы как раз таки, если это говорить, то это получается самый древний диалект, потому что один у тебя сформировался в X веке, а другой у тебя за 3 век до нашей эры появился. Или 9 век до нашей эры появился. То есть этот язык, этот диалект должен быть праматерь всех остальных диалектов. По сути, если у нас праматери, у нас 3 диалекта. 3 диалекта праматерных. Еще раз говорю. Чеченские 3 диалекта, основные, которые сформировали чеченский язык. Можно это сказать? Горный, равнинный и предгорный. Да нету таких названий. Горный, равнинный, предгорный. Нету. Конкретно назови. Это диалекты. Тейпы назови определенные, которым делится это. Не, ну мы не можем тейпы называть. Конечно, почему? может. Потому что Может, в этом... допустим. Нет, мы должны называть Чеберлоевский, тукумы тогда в этом случае. Нет, мы Галанчевский. должны тукумы. Да, не тукумы, не называй тукумы. Тукумы. Почему? Потому что сейчас позволь мне объяснить. Чеберлой, Шервай, Галанчевский. 3 диалекта, более самые древние, которые считаются маслабахас. 3 ну еще можно взять там кистинский. 4 диалекта, которые являются более древними. Если брать по возрасту и по говору. Остальные более молодые. Понимаешь? Говор это не состоявшийся диалект. Он в какой-то период он просто оборвался. Он не сформировался, это не сформированный. Да. Когда эта женщина начала говорить о диалектах, и она говорит о говорах, допустим, мелхий говор, мелхий это не говор, мелхий это диалект. Он не может быть говором. Он был изолятом. Он был изолятом. Он был этот тейп, Артур, чеченский тейп, он был изолятом. Честно, по-братски. Образование какое? По-братски, ну, не полный. Цаяц образование, цаяц. Тогда, извини меня, Артур, ты мне брат. Хосовол нохчу, сачанти, именно са гергернахбу, са шичуай, цатибеш. Чеберлуай, чанти. Я со всем уважением к тебе отношусь. То, что ты занимаешься, это софистика. Знаешь, что такое слово софистика? Ну, ты поясни, чтобы и другие знали. Хорошо, я даже знаю, может, кто-то не знает. Спор ради спора. Вот что. Ну, я же с тобой не спорю, Башлам. Нет, мы вообще говорим. Я свое мнение хочу, я свое мнение. Поэтому вот мне вот интересно, Артур, она хорошо. говорит. Я с тобой... Ну, ты меня сейчас перебиваешь, Башлам. Сейчас, подожди. Я с тобой согласен, чтобы здесь все слышали в эфире. Артур говорит только лишь свое мнение и свою гипотезу. Да, которую я не навязываю. Нет, просто
А Элдер, если ты будешь пояснять, это мое мнение, я так считаю, а Элчани... Ну, Башлам, если ты меня не будешь перебивать, я ее не попытаюсь перебиваю. пояснить. Я остальным говорю, которые здесь. Понятно. Хорошо, я просто хочу объяснить, сколько у нас тукумов у чеченцев? 9. 9. Да. У этих тукумов... И 10 тейпов, сколько? которые не вошли. В тукумы? Да. Хорошо. Мы будем считать, что эти 10 тейпов у нас являются говорами. Вот эти 9 тейпов, они, у них есть свои диалекты? У кого? Подожди, У ты 9 говоришь тукумов. гипотезу. У То есть 9... ты должен, ты не спрашиваешь. Ну, хорошо. Ты рассказывай. Хорошо, скажи мне, и тумкалинский диалект, Да. правильно мы говорим? Да. Что включается в тумкалинские диалекты, какие тейпы? Не надо, ты рассказывай. Это твоя гипотеза. Мы слушаем только. Хорошо. Итумкалинский район, да? Но мы не будем брать село Итумкали, которое образовалось в 1136, кажется, году, если я не ошибаюсь, или 1134 году. Мы не будем этого говорить, про это село. Мы будем говорить, ну, это просто районный центр, да? Итумкалинский район, он... Ну, туда входят какие тейпы? Тейпы туда входят, Мялхи туда входят Хилды Харой, туда Дишни ходят, туда Чанти ходят, правильно? Мялхи имеют свой диалект, правильно? Неправильно. Чанти имеют... Как неправильно? Ну, у них ладно, свой по диалект. твоей гипотезе, да. Это твоя. Нет, если я говорю, вот смотри, у нас есть немножечко проблема в чеченском языке, когда мы говорим на чеченском языке, и когда вот я слушал несколько месяцев назад, твоя передача была, я ее недавно так прослушал, был какой-то Гирихан, да, если я не ошибаюсь, там пошел у вас спор какой-то. Хотейпан милуша орцу убарцу, шаок оман милу орцу убарцу, мохтхайн мохтбу абьюч бега орцу убарцу. Вот недопонимание чеченского языка в корне у нас производит проблемы. Когда вот, допустим, мы с тобой разговариваем, да, мы с тобой же разговариваем, нам переводчик не нужен же, правильно, на чеченском языке, если я буду с тобой разговаривать. Ну да. Я буду говорить на своем диалекте, правильно? Ты будешь говорить на своем диалекте, правильно? Ты можешь говорить на своем диалекте, я все равно пойму. Не проблема. Вот, понимаешь? Почему? О чем это говорит? О том, что это один язык, просто он диалект. Угу. Вот, и когда в чеченском языке орги, эльча, допустим, хорошо, допустим, литературно чтобы было как вот пример хилит, да? Инца вообще диалектик сунха милуцаха, арент диалекту вообще милуцаха, хамишеруцаха, просто тервелик сунха вайчох, вайнех тервеликон. И он хехтик асфик, он бех мобила вайнех воя, а у элисю. Это мишеруа, сигару. А сонох чего? Это уже неправильно. Ну, это моя же, это моя. Короче, я раскусил Кетео, всю эту суету. Это ты ничего, Мухаммад варил, ты ничего не раскусил. Ты не можешь раскусить. Ахборга, хинца, аса, хамилутага, хатепан милутага, суханохчи вуатитага, ивена, асхюга, хадера, нохчи чохтер, великсон, азат, ивен, асун, хамата, хамил, хуэйне, ху, асхюг, агдат, ханохчи вуй, агдат, асхюг. Хуэйне, ху, агду, ас, первую очередь. Ау, агду, тавэйне, ху, мишеру, элча, отигар, уэй, дуква, مو تيجر وتعمدوا وإيش تعدي زوجته تحت ماما بيخ ما بيلا سون كنت يرال سو زال باش там перебивать брат ما سي позиции даите теншуга герихан бошуга аше орцой мот бичу тагана асасай аса хинс примерно асай ламру мот бичу со
محمد أحر مات بيشوها قيتها أتغن شاب Ermenski büyüsü me godarim. حنا أرمينسكي حنا جروزينسكي حنا توريتسكي بيتا قيتها أوي مصر بيشبك وي مصر بيشبك نقش مات بو قيتي شو просто диалект Artur hadayla asboo kudu hayan inza abooq san arat iqach ahmilu edo wena huya khohtur do booq wena huya أسود أنت غوش أسيو جيس ماكش دو ديك دو asboo kudu hayan وتاتيو ديالكتش ارمانسكي حيولو شخزيرسون يواس قولتو الارمانسكي حقيل خزريسكي كروش راز أعودي زيت ماما شو вообще شو قيتش بوش عبوشنا трех сотом году нашей эры вы ногти шатка вы ногти буй вы ногти цаго ногти соприкоснуться дина ба стуна диалект диала ба اسبوع ارتو اسبوع ارمانش حقيريت يو هاخير هون تعاوش بو ارمانش ميك اسم بوغوس احكي ورتو تام بيري واحد من تو ارمانش حقي حاجه كان حسن قيتا ارتور ويروتو كيتا اشحيو بو يوقع قيتا ووتو اوغان شحيو وتان خينا تليب شو Китай, что ну то аёш, бо китайцы, чеченцы с китайцами соприкасались 6000 лет назад. ديك اسبوع دوهان شو ارتو شو شو ملغو دات اساتيقات اسوين اخوي دات اس تاقيسلو بدو مهديدو تسقاقيت وين اخ ارمانسكي كيتايسكي وياخذ ماما هوتيل ميتشرو انا تعال сразу перу نجيرتر центро вон понятно вон адица ладуш он да собрать он это дон хагуш матко что соваш он да сам гурон умадец гурон адица ладуш он اصلا بو كدو اهداش تاع بيتن سن خيتسون بو اس كيما دات اجا وقتو ياسر وقتو توالر خ سون بلا واتر بشلام سون تصاور دات سون شولايسن والله افيش شو اسونا جين بوش بولناخ هينز ارتور والله نو وده هاتشو الجول تاع ايتين ولين جول تاع سون سي دار تاع جين بوش بولناخ بو جاقيت نرني شدو هيدوك ايش احد بالن بودون يا جونا باه كان بوش اسمي هندو يشتو هم بوشتو هايون نرني شيتا نغا زاستن казачок يوتي توتا خبر يوتي يوتون نرسك شيوتي زاره يوخشي جروب شي ها ارتو شي جروب شمايتي مسوتي از جروب شادون شاش ياتني казачок وديتن دو خبر تيرجيروت ليش غزيش سن سولدون يقنا داخلو تا محمد ميكروفون حداشني قبان بيحكم بالله ميكروفون اسحيش связи وريح ладуш وريسو когда я начал Поэтому изначально сокучевелче сразу башлами гвисхач ас эйлер башлам вайцатсту гумаш, который можно вот сразу, я просто не стал подробно объяснять, которые могут быть нарезки и так далее, я начал говорить о диалектах, которые нельзя отнять, это наше достояние. Достояние, которое никак не связано ни с армянами, ни с китайцами, ни с царами. الله دعوين просто ارمانش اولو بيتسام سوش ومتعين ارمانش ثاني دون ومتحق له وتس جيجر مش متخل الشيء شو دولة هو مسألة الوقوق شو عصا بسلان я ладу, что нормальный разговор. Диалект по истинно в спорах появляется, муолор. Я просто упал, допустим, ламруйор, дождь даст. Вот мне 56 лет. И для меня оно всегда было как-то, знаешь, ну, всегда в ходу было. Ну, ламан хо олар халха. Это 80-е, 70-е. Но ламру в этом ничего такого нету. Ламан хо, это значит, по моем понятии, это много значит. Но все равно ламрой, это, ну, оно ходовое слово, всегда было, его все понимали. Я не знаю, о чем вообще спор. Слово война. Я просто говорил ламру и ламанхо, что они синонимы. Смысл у них один и тот же. Абсолютно ничего. Каждый может по диалекту понимать. Нет, Артур утверждает, что ламруай это коренные, а ламанхуай
то есть коренные, которые имеют свою гору. А ламанхой это те, которые... Я честно признаюсь, есть такая прерогатива. Всегда говорили ламрой, а сейчас появилось слово ламанхой. Но оно было раньше, но не употреблялось столь часто. Столь часто его не говорили. Ламрой, а что что еще ламрой, короче, а ламро там, ну, вот так вот. Теперь слово войнах. Бац, малыш барыш, уже эти, в каком году там, 20 каком-то году, да? Но они же это слово не взяли с потолка, правильно? Это два слова, они его объединили в одно, в моем понятии. Да. Да, и пошло там центр войнах, там ансамбль войнах, ну как бы Чечено-Ингушетия, созданная там в каком-то году при коммунизме. Обобщение. Да, но это наши слова, два слова, войнах, там по-разному говорить. Беслан Бяхмабила, войнах это не наше слово, это немножко обобщенное, это русское слово. Войнах оно вообще не является, войнах оно вообще никак не относится к нохчи, вообще никак не относится к войнах. Нет, слово война. Это как бы уже ввели, мы к нему привыкли. Мы к нему привыкли за эти 80 лет, но это оно никак не наше слово. Да. Из войнах дождь, да, из войнах дождь, да, из войнах. Лет 100 было, и Санадай, лучше заскочишь там туда-сюда, я я только приезжал, уезжал, как бы учился уже по молоду. Сухоткер нахуй двигают, всегда спрашивал. Куда шел, мечали ушел, нахуй двигают. Вейсагви олар хоттер. Он не спрашивал, хэну, малу, а вейсагви, а потом уже и дальше допрос шел. Ну, в таком понимании. Ну, ему тогда было уже за 100 с лишним лет. Я всегда беру, допустим, ас мях ол. Ну, бепик дац, ту бепик олар. Бепик, ну, материнский... Да, но он говорил бепик всегда. Материнская сторона, как бы, мать все равно, мать учит тебя языку, правильно? Получается иногда. Это диалект, это диалект. Бепик, каллер, мягк, это диалекты. Ну да, так получается. Ну, деда, олар. Уже цацболчер, мохт опцунах, ну, я не буду сейчас это говорить, но еще диалект, в моем понятии это диалект. Допустим, я когда в Грозный приехал, в школу пришел, это был, 51-я школа, поселок Мичурина. Это был 70 какой-то год, 8-й Дармоцин. Я пришел в 7 класс. Я, короче, начали разговаривать, Сугар сразу рвал его. Потом, короче, Харт Алилыч кое-как 8 классов закончил. Я хотел поступить в нефтяной авиатор техникум на пожарный факультет. И зрением не прошел. Цигар Харт Алилыч, короче, я плюнул, думаю, уже все. И меня дед засунул в крепость Яц Назрани, там был ветеринарный техникум, зоотехнический. Там Галай, Боцик, Нохчи, Барсюли, в основном, вот 3 нации там были. Больше никого не было. Галаш, допустим, Нохчи, Уор. То есть мой язык был и там, и сям. Ну, галанчевский диалект в основном-то. Я это и толком разговаривать не мог, когда с Казахстана-то приехать. Но потихоньку научился. Понимать понимал, а добить мод корк сахор, анда саусуны. Балдаряч, корк. Вы, уважаемые... На сегодняшний день я любой диалект понимаю. Любой. Гала, Халил, Ведна, Халил, там весь Ведино с нами учился, мы вместе в Барнауле, когда учились. Мы друг друга все понимали абсолютно. Беслан, отдышните, Галга диалект, Галгай, может быть на основе арцхоевского диалекта образованный язык. 200... Но я не лингвист, я не буду говорить, но мой галанчевский диалект отличается. Потому что если так и говоришь, что у тебя диалект галанчевский, а не ингушский. Потому что ингушский это язык, образованный на основе арцхоевского диалекта. Дело в том, что...
Освободилась там минута. Турка Ньюс. Дело в том, что, допустим, если азгаланчур с диалекта осветим, Allah сразу поймет, допустим, что мелхи валя сразу хват, а мелхи и эхкау там, как бы есть различия. Потому что связывается... Нет. Он ногти ус, вот он ногти хлыса, деда, ворхи, деда ногти. Докажите, что вас. Турка Ньюс. Я никогда в жизни, и у меня есть образование, я никогда в жизни не скажу, что плоскостной диалект чеченский древнее, чем горный. Ни один из горных диалектов не может быть младше плоскостного диалекта. Я как раз таки говорю, что плоскостной, Изулай говорит, что плоскостной язык появился за счет горных, более глубоких, древних диалектов. Я об этом говорил. Это я сказал. Я хочу поспорить, Башлам. Почему? А я хочу поспорить. Я хочу вам объяснить. Горский диалект и равнинный диалект был наравне идет. Нет, неправда. Нация одна, нация одна, диалекты. Нет, если мы говорим о языке, нет, я опять говорю, я хочу, смотри, нохчи, буй, огам, нохчи, разница. Нохчи, орхош, оглам, роша, нохчи, так согу алгефт, нохчи, язык, на котором мы сегодня говорим, образован на двух наречиях, диалектах можно говорить. В каком году? Год назови. А никто там не знает. примерно, там примерно, если почитать, там примерно идет чуть больше 5000 лет назад. Плоскостной диалект когда появился в чеченский? Ну я же тебе говорю, плоскостной язык говорю, на равноуровне сламро диалектом появился. То, что ты рассказываешь, это сказки. В 1928-26 году появился перевод с кириллица на русский язык. И тогда только Халид Ашаев и остальные сделали плоскостной диалект на основе горных. Горные могут быть и 5000 лет, и 6000 лет, и 3000 лет. Но плоскостной, как ты можешь сказать, если мы не можем до сих пор сказать основание, доказательств того, что 1000 лет тому назад на плоскости, на нашей плоскости, что проживали предки Нохчи, это невозможно. А вот какие 5000 лет плоскостной диалект? Откуда ты это взял? Мы не можем до сих пор найти свой язык, точно письменность не можем найти. А ты с легкой руки сидишь в эфире и говоришь, у меня хорошо, не гипотеза, ты утверждаешь, что плоскостной язык появился, диалект чеченского языка появился 5000 лет тому назад. Откуда ты это взял? Наравне с горским диалектом. Да неправда. Да нет. Хорошо, свободнее, всегда диться тенше. Всегда перебивать себя, всегда диться тенше. Ой, истукум дуй. Да. Дай? Да. До. Так, от истукум еще диалект, чуй? Яц. Масерия. Уяц. Яц, ишь, яц. Итум калинский, итум хажал, хорошо, горный диалект, по диалект, Хажал, уарство диалект яц. Галанчорский диалект, а галанчор юкай больше, уарство ба, наш квай ба, дука. Тайпан шмацадицас. А тухум шмадицас. Асфрагиот ахкаба. Тайпан шдичас. Тухум мадица, тухум термин появился в 19 веке. Ты вот зачем он тебе? Он в 19 веке появился. Тухум не мог появиться в 19 веке. Вообще. Потому что само слово тукум расшифровывается только с чеченского по своей сути, как оно является. Турецкий дождаться, слово арабское и тюркское слово. Кто-то арабское видел, кто-то тюркское. Да, этимология есть этого слова на арабском или на тюркском? Конечно, есть. Конечно, да, есть. И какая этимология этого слова? В эфире у меня взяли арабскую вязь в Медине, Адуешо, Панкисе, Султану, перевели. Это обозначает граница одной местности
границы одной местности. На тюркском это обозначает яйцо. Опять же, яйцо, обозначающее одну местность, середина желток, вокруг белок, местность, одну местность. Вот этимология этого слова. Везде. Хорошо, на чеченском языке Нету, этимология нету тухум. этимология этому слову, потому что наши лингвисты Как говорят, нету? нету. Мы нету? использовали и урартский, и хуритский, и все нету к нему. У нас Хорошо, есть аналог. хорошо. Ну, нету бах, есть умбог доз. Ну, хорошо, ладно, мы сейчас не будем говорить об этом. Хорошо. Ну, ты же знаешь, это умбог. Ну, хорошо, я буду сейчас объяснять, я сейчас хочу просто объяснить. Как я уже говорил, речь шла о диалектах, правильно? Да. Я как говорил, чтобы для образования диалекта нужно до 300 лет. Если мы складываем все диалекты, которые мы имеем, плюс для образования языка, от которого расходятся диалекты, от которого уже происходят диалекты, а чтобы произошел диалект, непосредственно нужно столкновение с тем или иным народом, который не говорит на том или ином языке народа, который сталкивается с этим народом. Он сталкиваться? А может, он изолирован просто был и сформировался за счет изоляции? Ты не думал об этом? Конечно, изоляция происходит только в том случае, если есть непосредственные такие войны, которые просто-напросто, Артур, можно сказать, проигрывают. Вот этот изолят, вот ты сейчас сам себе противоречишь. Знаешь почему? Как я не... Смотри, объясню тебе. Изоляция обозначает, что этот тейп или общество, называй как хочешь, вар, гар, динто, на уральском слово тухум это динто. Динто... Ну, гар я буду называть. Нет, я не буду говорить. Смотри, нет, вообще я немножко отрицательно отношусь. То, что ты говоришь, из-за взаимоотношения появляется диалект. И изолированность. Это абсолютно разные вещи. Изолированность — это когда общество ни с кем не взаимодействует. Мы говорим сейчас изоляция, изолят языков. Вот когда мы говорили о говорах, правильно? Вот эти говоры, они прекратились, и они стали изоляциями. Почему? Потому что, сейчас я хочу просто коротко объяснить. При военных, когда шли войны, имеется в виду, войны велись, не весь чеченский народ вел войны с одним народом против. А были войны, допустим, северных, южных, западных, были определенные войны с тем или иным народом. Не обязательно, чтобы была война с тем или иным народом. Нужно быть какие-нибудь торговые отношения, экономические, какие-нибудь связи с тем. Я уже говорил, что последний диалект появился начал образовываться в конце 16 века. Это когда мы в 1553 году столкнулись именно Галасский буй, с ними мы столкнулись. Вот с этих пор начал образовываться диалект, это последний диалект, который образовался. И на протяжении 300 лет он образовывался и уже сформировался. Другие диалекты, которые образовывались, если брать горные диалекты, они образовывались не потому, что у нас были торговые отношения с грузинами. Нет, на тот момент грузинов и не было вообще. Они появились позже, как нация, появились позже уже, 2-3 тысячи лет назад, да, допустим. У нас были диалекты, пошли, тот горный диалект, о котором я говорю, это был именно когда война шла с персами. Современные, их современным понятием, на тот момент это персы, в древности персы. И вот эти башни, которые у нас были построены на тот момент, они были построены против, когда была вот эта война, конфликт именно с ними, после ассирийцев конфликт, когда был, вот эти появились уже два диалекта. Был один диалект появился при столкновении с... туда надо идти, это кабанская культура, вот где-то там. То есть это 3500 лет тому назад? Да. Это два диалекта у нас появилось тогда. Где находится кабанская культура? Кабанская культура, если... Границы кабанской культуры. Немножечко Дагестан в сторону, не Кубани, а Майкоп в эту сторону. Смотри, то, что ты говоришь, уже просто или ты географию не знаешь? Я же не... Нет, как я тебе географию? отвечу. Ты мне спрашиваешь, кабанская... Хорошо, я тебе объясню.
кабанская культура не затрагивает Персию. Кабанская культура у нас максимум доходила частично до реки Хулхулау, то есть немножко до Гудермесского района, Серженюрт, вот этой области. Дальше не шло. Персы никогда не были ни Хулхулау, не были ни в этой области, не были у нас, по крайней мере. Как не были? Как не были? Какие века? О Дарьяльском ущелье кто воевал? Да, то, по-твоему, Дарьяльское ущелье, они пришли через Аухмах-Кулан, Хабяхкин, через Чечню прошли туда, ты думаешь? Ты не думал о том, что они через Грузию зашли? Ну вот через Грузию, вот с этой стороны, это же не одно направление было, это постоянное было направление, вот в этом направлении они постоянно вели войны. Кабанская культура не имеет никакого отношения, грубо говоря, ни с Грузией, ни с Персией. Там Кайкено-Харачоевская культура. Ты путаешь. Кайкено-Харачоевская культура, она из Ближнего Востока. На 3000 лет. Харачоевская культура, 3000 лет Харачоевской культуре. Ты просто даже путаешь места зарождения культур. Майкопская культура, которая тоже была на нашей территории, она доходит вот до плоскостной, на Теречный район. Эти Хакачевцы частично затрагивают. Кабанская культура затрагивает. Но Кайкено-Харачоевская культура, она через весь Дагестан. Башлам, ты сейчас не то говоришь. Ты меня спрашиваешь, я рассказываю про диалекты и столкновения с другими нациями. Ты мне говоришь про культуру. Ты мне говоришь, какая культура была на тот момент. Я тебе говорю приблизительно, какая культура была. Ты говоришь, границы этой культуры. Я тебе спрашиваю. Ну, сейчас я тебе точно не могу, я тебе сейчас найду, если тебе точно нужно в год, если тебе нужно, я тебе сейчас точно скажу, когда это было. Но это речь не об этом, не в этом суть. Хорошо, не об этом речь. Артур, хорошо, я брат. Салам алейкум. Бекхану. Артур, я Лемро, я Лунда, Сарцонала, Висту шушу беккансу царесу. Сохешуатсон. Они царешу. Асам Лемро диалект, много диалект. Ламро диалект, масит диалект, уэй та диалект, ламро диалект, юту ламро масит диалект, код диалект. Чёрский диалект, юючуи, он сани, ю. Вот каждая теркисти русо, но со той панакею. Асбуч бега, плоскостой бу. Но отцаем, ица лемнашчу, хат яца бехкабл, кейшбуч, бег эхкишбуч, бег оцарючега, галанчоский диалект. Ю. Это и мухольта, так бегамшу мухольтега аш. Бегамш бац, еще инструмента сотай панч антиуй от теркистяч антиуртю хази. Я шут не стою, танюхаю антиур. Цар румот бьется. Плоскостой мо, бьется цар. Так. Плоскостой диалект. Чанти. На теречный говорю, Ду на теречный говорю, а та он бьется на теречный говорю, ламрумот он бьется. Они бьются в сумете. 200, 300, 400 это все обозначает Бехкан. Еще они то, что там жили, человек, допустим, митажал, кто, допустим, гихт хайецерой. Гихта чанти бу, цара оармот бьются. Вой бьюч бега асаца долинер аз гирихан аз острой гирихан ша острой мот бит шву элерц. Итадел ала до швей вой цакиетер до зовой нохчи цакиетер до хунд элче вой острой мот бу зламро мот бу эхтимот бу за за шадерега шабо мо из бог из дат шун бог. Орцой мот, значит, орцой мот. Бу и все, он только орцой. Бац, и даст свой цакиетер доз. И шадега, это нохчу мот бус. Это что? Это нохчу мот бу. Иду и шадега, а фадуй, что хум дуй, а это
скелетюцу хуме. Но ахацу гуанда мелдо жижк шадул мхадуц и, короче, в конечном итоге хохаэлэрта, да? Сомца кэйхвэ уже мемелхай, но цахса туэохчо дол кэдик сохэтэлиатса кэйхо, примерно хуаэлэрчо. Хорошо, Бекхан, это хумада лэрсавэ каттиш. Ja, du что хума хайгар дуа я цан книгшта язин ду я ца. Да, сайгар, это просто дешна хажа иду аздишти хэ. Мича деша лишуя автор хуйле ца сони хум язин дуа ючо. Инца вейнага примерно диалект колер 300 лет до 300 лет. Ой нохчиш элдат стан эзеластиш профессор цар хаж элду az вейчар элдат вообще диалект, чтобы сформировался диалект цар элду az от профессор до 300 лет езбаца. Ну, никто не спорит с этим. Диалект, юха така боас, формирование диалектов, которые мы сегодня имеем, 7 диалектов, это не, они не в один год, они не с первого года нашего столетия до 300-го года столетия боас. С первого года нашей эры до 300-го года нашей эры, они не в этот момент образовались. Они поочередно образовывались на момент, когда были столкновения, по периодам столкновения. Образовался один диалект, это при нашествии монголов. Был один диалект, уже начал образовываться. Последний диалект начал образовываться в 16 веке. Что за диалект сформировался, когда воевали с татаро-монголами? Нет, здесь надо смотреть, Башлам, какой род, какие тейпы. Я не говорю про один тейп. Ты знаешь, ты должен знать, что сформировался, хорошо, чтобы было более правильно, что за диалект сформировался во время 13 веке, во время монгольского нашествия. Да, теперь я тебе встречный вопрос. Какие тейпы непосредственно больше имели конфликт с монголами? Имели сегодня, ты имеешь в виду? Ичкеринские имели, ауховские. Нет, тогда не было ичкерийцев. Я местность тебе говорю. Поэтому говорю, какие тейпы непосредственно больше имели конфликт с монголами. Да, какие тейпы? Еще раз, слушай. Ауховские тейпы, нохшмахоевские тейпы. Они в первую очередь соприкасались с монголами. И? Ну, здесь тебе и вывод, что определенный какой-то диалект появился. Акинский диалект сегодня сформирован на основании из-за того, что у нас были боевые действия с монголами. Так? По твоей логике. У нас же не один год был война с монголами. Да при чем тут война и год? Как это причем? У нас монголы только были в двух периодах у нас воевали. И определенные тейпы воевали только с монголами. Еще раз повторю. Один период монгольский, когда пришли суды ДЖБ в 13 веке. Второй период был во время Тамерлана, когда был 14, через 200 лет. И дальше? И началось формирование этих диалектов. Правильно? Подожди. Нет, этого диалекта. Нет, неправильно. Как у тебя сформировался ауховский? Не формировался, а началось формирование. Для формирования ему потребовалось до 200 с чем-то лет. По твоей логике, хорошо, по твоей логике, Нохшмахоевский. Хорошо, коренные жители Ауха, Бекхан, Башла. По твоей логике, для формирования диалекта нужно 300 лет. Получается, с первого вторжения... До 300 лет. Да, с первого вторжения было, получается, 1221-1222, это 13 век. Второе вторжение было 1386, это Тамерлана нашествие, уже называется не монгольское нашествие, а татаро-монгольское нашествие. И возьмем с 13 по 16 век, по твоим словам, по твоей логике, сформировался акинский диалект. Нет, не сформировался. Я не сказал сформировался, начал формироваться. Начал он в 13 веке формироваться, а закончился в 16. Правильно, для сформирования что?
Начал в 13-м, Закончился а в потом 16-м, правильно? формироваться? Да. 300 же лет нужно, чтобы диалект появился. Нет, он правильно, до 300 лет. Он начал формироваться, но он не сформировался до конца. Почему? Потому что не было конфликта 300 лет. А что это произошло тогда? Я не понял. Смысл в чем? Говор произошел. Назови хоть одну военную кампанию, которая длилась 300 лет у нашего народа. Какой говор появился за 300 лет? С кем мы воевали 300 лет? Ассирийцы? Россия. Да. Не, Россия. Не, ну Россия уже, он уже сформировался, это диалект сформировался. Подожди, ассирийцы ты называешь, но это вообще до нашей эры. И вообще гейн. Правильно. Вообще гейн, это вообще другое. И то не факт, что мы воевали с ними. Там мы называемся Уритами, Урарту. Да. Шумер, Хурит, Урарту. Уж мама холта, центр амбинашсиг. Нохча, там дать это. Сова шазенак. Уэйца слова, шумш, сандо, шхилор. Но... Артур, я же тебе поэтому говорю, если ты говоришь, нужно сформировать... Хорошо, мы воевали с арабами? Воевали. В каком году? Во время Хазарского каганата, на стороне Хазарского каганата, мы воевали против асхабов Умар бин Хаттаба. Во времена... Ну, год какой? Ну, Шевик Мацали. Не все. Правильно, не все. Мы входили... Да, кто воевал? Кто воевал? Чтобы было понятно. Мы были плоскостные ногчи, были завоеваны. Хазарский каганат — огромное государство. И мы должны по договору, который было заключено с Хазарским каганатом, выставлять определенное количество войск против нападающих. Да, где мы выставляли эти войска? Еще раз. В Дагестане, где... Ну, мы эти войска где мы выставляли? Хазарский каганат где воевал против арабского халифата? На территории современного Дагестана. Против арабского халифата? Да. Умар бин Хаттаб. Аль-Калибри где был поражен? С какой стороны заходил Аль-Калибри? 120-тысячное войско халифата, иракского халифата Аль-Калибри с какой стороны заходил? Я честно... Чечню. Про какую войну ты говоришь, можно узнать? Ну, вот, с арабами, когда мы воевали. Хорошо. Ты сказал Аль-Калибри. Назови мне год. Да. Непобедимый полководец Аль-Калибри, который заходил с территории Грузии, который на этот момент был Хазарский каганат, на этот момент, в этот же период проживает, в этот же период. Кто? Полководец, непобедимый полководец, который воевал непосредственно с Нохчи и который проиграл. Нохчи проиграл. Он проиграл, да? Он проиграл, не Нохчи проиграли. Но проблема в чем? Халифату вайтнак хилак Бога, мы исповедовали 3 религии. Ну да, это понятно, да. Мы исповедовали 3 религии. Когда мы говорим, мы всю жизнь были мусульманами, бусур хиловой, за хиловой, вы бусур хилбу всю жизнь хилобовой, вы всю жизнь бусур, вы бусур хиловой, монотеизм хиловой, вы единобожник хилбовой. Просто когда получим вот этот изолят, о котором мы говорим, допустим, если брать мялхи, если мялхи брать, вот они появились, вошли в изолят. И у них, вот когда чеченские тейпы входили в изолят, у нас появлялось идолопоклонничество. Мы начали поклоняться идолам. Потому что у нас не было связи с внешним миром. Артур официально заявляет, что сегодняшний эфир является не научным, а является... Псевдонаучным. Является основанным только на гипотезе и теории. Поэтому прошу сегодняшний это просто общение, но к науке в основе своей как таковой он не имеет ничего общего. Потому что сегодня я услышал столько вещей, которых, честно сказать, у меня оставшиеся волосы даже выпали на голове. Ну, честно. Ну, норницам тоже можешь говорить?
Да, ما ده В этом أصلا ты прав. أرتور В этом ты يوتشو прав. خان مدخل это ملوخ Седьмой, Аль-Калибри, это где-то 7 век, 6 век, 7 век, если я не ошибаюсь, что такое. Я в думаю, Грузии, это я получается... знаю, насколько я знаю, в 7 веке у нас был только один араб. Это было во времена правления Умар бин Хаттаба. Эти асхабы, есть доказательства, 40 асхабов, они завоевали Дербент, обосновались там, воевали с хазарским каганатом на территории современной Дагестана современного, доходя, конечно, и до чуть ли не до Кизляра, в этой области был. Но они назывались в то время Семиндер, Белуджистан, и название. Они эти по равнине прошли, а горной территории с Грузии проходил 120-тысячная армия Аль-Калибри. Ну, в то время... Это обошла, да что, да, это с территории Грузии, уж больше, что так, Керст был, Гюрджистане, цабяши, то Керст хилла, Гюрджиш, Цухан, Керст хилла, бус. وين هم Гюрджи цер дола хилла, Цухан, ах, Гюрджи цер дола хилла. Гюрджи Цухан, Гюрджи хилла, яц, Гюрджи стяхбим хилна, яц, Гюрджи хилла, яц, 6-7 век, аз армян шун хагин эч, армян шунагор уолцунах, от Армения, 300 век нашей эры до царь Керстин Тиевич, это единственная нация, которая приняла христианство на тот момент. Идол, веритель, Ира, дворе, Мельвера, но вообще-то армяне считаются пришлыми. Артур, армяне пришли, и они не коренные. Я не спорю. Кто спорит с этим? Ладно. Но в 300 году исход с территории Армения, почему называется сегодня Армения, и на тот момент называлась Армения? Кто назвал Армению? Армения была названа этим Византией или Ватикан, кто Мишбарцер, Керстин, Дола, Византич. Царь Тилиню, Армении, царь Тилиню, свободнее Армении, царь Тилиню для обозначения на картах территории обозначения Армении, но к армянам никакое отношение не имеет. Это территория. Они уже потом, иш Иране Тиберкан бу, иш Иране Тиберкан, иш Тигвагайшна, Цуметти, Агайшна, иш Эмш, Акарет Эмш Беша, Тигваш Хабекна, Хоша Шен, Хуацуна, Латтенштан, Дадел Оштиг, Агайшен бу иш. Тигар Хабел бу, Тигар Хабекан, Нохчи Шебеш Бекан, Батигар, Тигар Хабекан бу, Нохчи Тацбол, Нохчи, Тигар Хабекан, иш Хикетиш, Нохчи. От Нохчичура, от Кавказьера, Нохчи, Вахаишна, за Кавказе, на равнины спустились. Потом и Темшбеша, Юхалбехкан, штат Долтейпанш, Юхалбехкан. Да, получается, Нохч Матянер Бехкан Хербукуша. Штигар Бехкан, Штигар Бехкан, Нохчи, Татбол, Нохчи, Тигар Бехкан. Кетишу, и тайп ашабл нохчи маба нохчиша от Кавказа, вай таганел Кавказ, вай ашбол, вай нохчичу, штигар расселиться дин бу нохчи. Нохчиша, тигар иш расселиться дина, и эмш беша иш тигар ваберкан, цацдол тайпанш до тигар хадеркан, и тигар е киллиню и диалект. Хачуеню и диалект. Милонагу диалекта ючеге. И диалект, это цацик от равнины, от ламру диалект, лам чахбекан, бачишь, уже на равнине поселились. Тахан охой борш бувай, тахан самый эхти бачига, от эхти охи. Вай тахан ох бах, вай бахи, и оха. أوخي تغن هندو تيجا مسيت تايب أوخي مسيت تايب مندو تيجا أنتي بو تيجا إنخوي بو تيجا تيجدوش تايب مدات أوخي إيش تيج موقعتش أوخي تيج تايب مش موقعتش كرينوي تايب مش أوخي خيل بوش при Милуэр в Ичинге Хуацунах и Монгол Шубека че нис дух бейнцар тигербол татбеш иш халбекан иш нохчичу юх богом ниса хирдат und шайл территории нохчихлю иш тигер халбекан бу иш и тигер илатан ждес цахилита и тайпанша иш тигваббана и тайпанш кетиш масит тайпанш тиг дадагна и де илатан ждес цахилит
100 is nochtjes, het zou oorsteren net zijn. Buisbol nochtje, but toen de hele nochtje, maar ziet dat ik dat aan doos. Het oogje. Zik romfrit ik iberken, busulit iberken, buketisho. Ilatan schweigel do masire. Dialekt zik kwellel dialekt jo. Sirit stombolchan, Sirit nisa dat Asirius. Tigyu Iran stombesh ювей. Вы так диалект ювей, тоган нохчичуят диалекта арбой махкаю. Нохчише арбой мах дабалан был нохчи хазишу нохчи матта нохчи мат büç. Хазаде. Melk eet büytse. Ez арбой дабалан был и диалект ю. Ну и уже из-за влияния арабского языка. Диалект не то чтобы влияние, они могли бы изолять СХЧ, они бы могли сохранить этот язык, но теперь изолять цехила, у них этот диалект они могли бы сохранить, но теперь изолять цехила, они общались, им приходилось общаться, тоже поэтому появился это не влияние. Это появился ихний говор, со временем это сформировался диалект. Почему говор, почему сформировался диалект? Потому что у них продолжалось это влияние. Почему появился говор? Получается, урдуанский, точнее, иорданский диалект есть, сирийский диалект есть, турецкий еще должен быть, да, турецкий диалект есть. Сейчас немцы в Германии живут. У нас есть нет, Хаджал, вот сейчас ты смеешься, да? Все те, кто уехали в Европу, Хаджал Башлан, все те, кто уехали в Европу, и Франция, Германия, эти все скандинавские страны, все те, которые уехали, они со временем начнут формировать несколько диалектов чеченских. Но у них диалекты будут в том случае, когда они будут иметь тесный контакт с родиной. Эти диалекты проявляются, допустим, контакт, контакт, он диалект. Эренс, дабон был в Европе, дабон был ночи, как они разговаривают на чеченском. Да. Уже формируется. С говорю. Диалект маяцы. И даже говорю. Акцент. Акцент, акцент мой хайн. Хотя ты в России живешь, в российском государстве. Ты приезжаешь в Москву, у тебя кавказский диалект, ну точнее чеченский диалект, акцент. Вот это акцент. Акцентов у нас нет акцентов. У нас в своем народе акцентов нету. Когда мы говорим, допустим, Америка, да, мы скажем Америка, а мою диалект, масить диалект мою. Яц, теперь акцент чу. Мексиканский, ну еще один и тот же язык. Другие там немцы приехали, там еще другие. Это народы. Это народы, которые разговаривают. Пример вообще не нужно. Нет, я говорю о тех... Подождите. То есть сейчас без малого в Турции, в Иордании, в Палестине, Египте, Ираке проживают мухаджиры. Чеченские мухаджиры, ну, они проживают 180, ну, пускай 200 лет будут. То есть до тех пор, пока не исполнится 300 лет, это будут говоры. Через 300 лет они станут диалектами. Нет. Ну как же нет? Ты до только тех что пор, сам говорил, что диалект... Ну да, по идее, до тех пор, пока они когда они продолжат контакт, непосредственный, тесный контакт, у них есть тогда формируется диалект. Должен быть контакт. Контакт есть со всеми. Сейчас нету бесконтактных ночей. У всех есть контакт. Тогда образовывается диалект. У меня в эфире были, по крайней мере, с Иордании, и они далеко не мягко говорят. Если хочешь, есть видео, можешь посмотреть. И это не диалект. Это как раз-таки говор просто-напросто чеченского языка, который они чуть-чуть с арабским, из-за того, что там они родились и живут 180-200 лет. Сегодня я говорил спокойно, без всяких новых слов даже. Я не могу понять, как же так у тебя получается. Да не, Башлан говоря, ногче муатта уже сформироваться дин белла,
Уже когда уже царь диалект школил мадается, уже все. Уже дальше мел 300 лет. Вен гюнда аш долкам ништуй, церц уже диалект сформироваться дин и нохчимо открылен уже бел бус. Вен ибехкана, вен қиич олман нахаца, вен церц эмшбеше, вен да свой диалект уже открылен, но дабыран был нохчибуй царь кулши диалект. Он да чтера қиич олман цани, которым мы не сталкивались, которым мы не вели никакие торговые отношения, уже создаются эти диалекты. А в Кавказе, уже уже все сформироваться, дамадат в Кавказе, а в Хири, бу Сюли, бу Гюржи, бу Гаски, бу Кити, а в Монгол шхиловой, Пеш шхиловой, Ассирийч шхиловой уже сформировались уже диалекты. Хирил сейчас. Пока вся нация не переедет куда-нибудь, я не знаю, Папуасу, Гвинею. Самое еще, а иду что, итог, кратко, еще, то инца просто к чему-то это все, Kundus просто oktober sonuart od 100 do 25 gånger så inte diktat är dyrt. Просто итог хуяrat яхар. Инца хуяrat. Итог швей башлами цани охшмодулин Петроглиф шервей. И Петроглиф статил Петроглиф шевей Петроглиф еще что древний бар, еще древний я по идее. На основе этих диалектов его Петроглиф древний чётко, да? Не, я хотел сказать, что петроглифы, вот эти петроглифы и диалекты, они немного по времени, некоторые диалекты совпадают по времени, Алвер Чорсу. Это Айнц Эйлер, петроглифы, они относятся к 12 родам Бога, юга Бог, они означают, типа, плодородие, то все, так и могут. Они относятся к родам. Это каждый храм, получается, каждый род имел свой петроглиф, Алгеш Чусо. Этот петроглиф в зависимости от того рода, где он находился. Если горный, у него был какой-то, если равнинный, у него был плодородный петроглиф. Каждый род имел свой петроглиф. Из этих 12 петроглифов было, это в то же время означает, что месяцы в году. И каждый тейп имел свой петроглиф. Равнинный петроглиф имел плодородный петроглиф. Равнинный тейп, я имею в виду. Имел плодородный. Горные петроглифы имели... Это надо смотреть равнины тейпанш, вой моссу ночью это чувствую коренной. Допустим, охой те шипик петроглиф хелацер. Охой. Und teiп от духтенц аенду от скрете от шайлатнши от аухи аен буш. Катао малата уже да росо шур айлер лам рой буэлера ламан хой буэлера лам роя жимтява бэкан элия ламан хоя жимхалхва бэкан элия. Цейлерса цейлер моэлера. Лам рой еще шайлам больше бу эйлерас. Окей. А лам рой шабол нохчи еще шайлам лам бол шадол тейпа нохчи тейпан шайлам лам больше бу баас. Еще лам робу шабол нохчи лам робу. А ламан хой еще тибехканах бу еще кич оманах бу. Все инсхета. Шайлам болчнах бу и шайлам бацер. А шадол нохчи тайпанша еще ламру бу просто цацбега 2000 лет авена цацвег 1983 года авена цацвег 1991 года авена камазисти вахи ламчи вабекан иш ламчи вабекан штети 91 года. Окей. Еще ламру бу шабол нохчи ламру бу алгер чусу қети иш бу иш хила бу иш лам чура вахайшин бу صدقوا نو جيمو چه نهيل تركو وابوش
Ну, нет, хотя бить ламбу, бить терко, мохбу, больше любой умою саемзо. هيت اسبوع هيت حاجه هيت دينوس بيت بود عدر تاج انتقي Собаде соарол шон. Артур, совет сюда, директ связывай ронжин. Виструешь. Мегадуй. خلوص ديريكت شوال دير ميجادو Мегадуй, ассаламу алейкум. وعليكم السلام دقوال هاي Артур, ها сам буаттырдар. И Ахусский районе дабаган нохчи мацол годы абаган. اوهو бийца при Чингисхану во время монгольского нашествия. Да. Ведь Асун Бахая Вела 1600 годашка Иштбаган басуш буй. Бац, ишет при монгольском нашествии Баганбу ише илаттан ждеес цахелита тигарбу нохчи чу шамелве гульвела масит разный тайпанш гула бел тигва и латтан ждеес цахелит. Хунда тигар уже монгол сцене хат ибекан бут кумыкш мишбу кумыкш нисахи бац калмыкш малмыкш иштибекан бу матча юзен беж ишет иякан цар далят илаттан штига اوخو عينا اوخو شيء واصنا زكونا عينا بوت امش بنتا и орсдак и нис ах бейнам дух бейна цариш царт эмшта дёхалина и длатан ждеес цехелита и вай тайпаншти гвабехкан буиш вай ламчура ар моцу тайпаншти гвабех длатан ждеес цехелит иш вагайшын бутик Артур. Hazrani so hast o chuvelir ki chuvela wat sagalgay boro chuatsareli idülse ders araşvor so dela esa buzurta no دي سونت ديش ديل دا بعض انا تغلدو خشمات اش وشي اشيتا гуше шипота шешдисен чарума цабал хаста мухдала ютуб кие гош оз бузурта no танис веласо قوي بعتق وتنا بوح يازين ملاديات حسن قوان خوي ويغلغي قومن يشير مصو رازدي فميلش نابوش ناش اي ويليش عشو ناش اتك بدر جهت وشو قصنا قاعدة دختن بوح ديك يوتيوب شوعد غلغي يازين سو نوختشن دوچتل همان دات حطيك قوان حوات باختار حدا الله طول شين باختار اعجنا تدويت حاشي قوشتسن ملو سنوخش اوه تيتر Артур, ما ваш милоровец, саваш бях мобилаю, салам цедевес. محمد بما شو محمد اسخ محمد ايوش اس بيجيسون ها Артур. И вы اتأرمان سنة يقمتك مدخل كارل داقيشي دقدا اتاشت исторически он да сачо гозол чан тагит сунцута مدخل ويدون تاعت ولا عشية جيجرلون شليل وش تاعت طم مدبنا ويدون وتاعت جيجرلو تلي انت وي وتاعت شازن تاع ديالكت تبورح تاعت وي диалект قولي лоу еще где-то примерно начало тысячелетия, ну 2000 лет примерно иштибахкан будешь персир иранир. Нет, أصلاً بو كده هاي ويتيني إيلوش ويتيني تاع مؤردو أسيميلات ألي ويدون ويختار نيس دات مع نيس تقيت أسيميلات ويخلات أسيميلات بوغ السبوهان إيش نسوق نوخش شو عين نقش عينيه همزة حديثة مش وين أرماج وين أقول عين خليش ويتاع ديالك تخيل أس تقل إيش ويتاني وين يخ عين بو أس ويتاعت أتنشينش موغل بوغ واتنشيني سمو اس التخلج ويتات ثاني عين خلج تخلج اس اتنشيني سمو خل نوختشا ايش نوختشا عين تخلج صبر اس وديلك وبشي ارمانش مو يقوي بو اس وديلك يو ارمانش مو يقوي هدو تاعت وبشي نوخ نقدي نوختش قدي ارماني وبشي صح تقيده يا عمر نوختش مخ قلان يا ارمان اسم نوختش مخ تو الوحو جنبو اولشتون
Не, Хасон, да нахид шевайн Степана Кирки. Правильно, Мухаммад. Именно там хилдус. Тига хилю отношения, ногчи чо хилят. Тига хилю. هيتس الدوكيومنتاتي يوحى ويتيني مش قول لا نون جاي قالوا خليلي قيق خليلي ويتس زي ما ديسلي خلا عكيق طيب بشيء كيختي لخش كرور دو نخشواني نخشواني نخش عين بوي خيو إمكانشنا أصلا إيمتكش ما يعتز تسوخين هذا أرمانسكي أز إيمتكش مايو أز يوتشش أز نخش شو ما يعت يوتشك أز إيمتكش مايو أتصور حياتك هدي إلكتي وين ده مجي أرمان حاجوشنا يهودي إلكتريا حين تقوم دي إلكتريا تقوم يعت ديالي مجي تيب خو تيب دي إلكتريا مجي ну тейп, ну надо смотреть, какой это тейп был. О тейпах я не смотрел, я смотрел о тех ногчи, которые там проживали, на тех территориях, и которые из-за того, что были вот эти конфликты с Ираном, нам пришлось некоторым этим тейпам пришлось вернуться. Но какое-то племя, но какой-то тейп должен был вернуться. Какой, я не знаю, какой тейп был. Может, это был... Артур, освободился, ну. Когда сформировались тейпы? Тейпы? Да. Дату можешь назвать? Ну, у нас тейпы, конечно, примерно сформировались тейпы. Когда сформировалась G2, G1, тогда сформировались тейпы первые. Это, скорее всего. То есть они сформировались на Ближнем Востоке? А что за тейп у нас сформировался на Ближнем Востоке? J1, J2 корнем оттуда. Ну, допустим, не допустим. Почему у нас корни? Почему корни с Ближнего Востока? Да потому что J1, J2 официально появились с Ближнего Востока, Йемен, еврейский Ашкенази. Неправильно. G1 появился 37 тысяч лет назад. G1 появился 37 тысяч лет назад. Где он появился? На Кавказе? Он не в Йемене появился. Нет? Может, конечно, зайдешь? нет. В Йемене как он мог появиться? Ты посмотри, G1. современный Йемен, в то время, как он назывался. Ну, мы G1, G2, это мы просто говорим G1, G2. Ще кластер шмуете? Ну, когда по кластерам смотрят. Там по кластерам есть 1000 лет, есть 2000, есть 3000, есть 4000 лет назад. Кластер шмуешь разные. Кластеров не было, хоть 10. Башлам, с теорией Уюхан. Можно я скажу свою теорию? Мою теорию можно сказать? Так я 2 часа твою теорию слушаю. Подожди, сейчас я тебя хочу понять. Ну ты меня прерываешь, ты не даешь ее договорить. Я вас не прерываю. Ну когда вы говорите, что они были основаны, ну ладно, понятно, что бред за бредом все больше и больше. Тейпы сформировались вообще, название тейпа сформировалось по местности, по этнониму. Какие тейпы, которые сформировались на Ближнем Востоке, несут диалекты, если... И как эти диалекты назывались? Сегодня современные тейпы и современный говор, диалекты на основе чеченских местностей, топонимов, этнонимов появились. А то, что появились на Ближнем Востоке, никто даже до сих пор, ни один ученый не знает, как эти тейпы назывались. Не знает. Знаешь почему? Почему? Потому что версия образования тейпов на Ближнем Востоке – это неправильная версия. Моя теория, я тебе еще раз говорю, Башла, моя теория. Чеченцы расселились с Северного Кавказа. Ясно. Чеченцы расселились с Северного Кавказа. Оттуда уже начали возвращаться. Ясно. Мухаммад, Мухаммад, всю ночь можешь смеяться, но я юга Кабас, ночи Кавказе, расселиться, дынбу ночи ал, я чувствую, юга хат ибехтан, юга сабехтан, вот шабеш бас, айл жвел веш мацо, комментариш веш ворока. Бехтан. Ну, арбичо, вехом душ вот, 37 короче, хасайол догварен, Кавказ, сун свой усо нохчи усо кариной ритсон. Оба вот сун свой саналит авен арацла соса арбо вот эрмен вот чукти вот Вот это алгет шмос Мухаммад дери хатси Мухаммад.
ها Muhammed Wons. Es dözisun. Es Альяш Моусу, согвой Кавказир, Вадисан, вой Кавказ, от мы разошлись Альяш, юха и темш беше, юх тацдол. И вой das дерн дол, и вой das берн бол, нах бат ишт беркан Альяш чусо. И диалект хачи анювой, и вой диалект, вой цахила ювой, и диалект, вой дух цахила, вой ищи диалект, бин хила яцвой. Тяхила и диалект. С течением обстоятельств. Последние несколько диалектов образовались за последние 2000 лет. Почему они образовались? При военных экономических отношениях. Вот этих. Тукум у нас образовался примерно в этот же период, около 2000 лет назад. Постоянно, когда мы воевали с другими народами. شئزر شو على موخ قلوه مصقيت تقوم تصق عاد سوجا شي ساعة لدو شو عاد هاي نوشنك ولا لدو ساعة Башла аскистама дат шен бака теория теория на какой-то основе диалектов я это говорю. Табух боч дат und ost здесь на хаж ладёга Голтон и Петроглевше, да, и тейпанше, примерно, сотейпанч антиу, ага, топоним, бахандолше, и тейпанш пылинду, я согласен, но, тацдол тейпа и топонимш, и шаш тилиню от территории, швинс примерно, свой шару ор кунд олы. حديث солоду шо. Я не буду мне Чанти ор хунд олы. Хунд олы царя. От оргях ин чанти аш бол метти, чанти ор шаро аш бол метти, шаро ор мелхи ор гунца олы. Мелхи мубуцигаш. Мастой ор гунца олы. Значит, шаро какое-то влияние имели на эту территорию. Правильно? От своего тейпа, от своего... Вот. Ну, один смеется, и может он читает смс, я не знаю. Я хочу, моя теория, это не то чтобы теория, это вот сопоставимо вот с этими диалектами, с петроглифами, вот это все, что я вот когда смотрю, это образование диалектов, я уже говорил, нужно до 300 лет. Последний диалект начал образовываться при соприкосновении с Россией, ну, с русскими. Галгасский будет, это 1553 году. Начал образовываться. Это первый, когда с русскими у нас было столкновение. То есть появился плоскостной диалект, да, когда с русскими взаимоотношения появились? Нет, плоскостной диалект. Какой-то диалект появился. Да, моя теория того, что у нас был этот плоскостной, у нас был равнинный диалект, у нас был горный диалект. Ясно. Диалект был у нас. На основе вот этих диалектов сформировался один язык, из которого, из этого языка начали, для образования одного языка необходимо минимум 2 диалекта. После образования языка начали образовываться диалекты. Ясно. على диалект شيء تالي الملقي проблем شيء. Не, сообщите это احنا وقعت сам. Калдиурт. Не, суега وقع центру от Центуриона бубах просто, да, уже завална лет мецно, что. Да, подходит тоже Центуриону. Зашквар, жесткий зашквар, согласен. عندك طعمة ايه ده دوق باخ باي ده иман собор лойлкой. Артур, это социальные сети. Здесь люди и шутят, здесь люди и спрашивают, но по-моему, да, забрих. Башлам, бодик, дорого. Сотан социальные сети, WhatsApp, ослилось. Это сашико де халха. Случайно, стоп чуайер, Instagram чуах, духкан, я от чувол дат, от YouTube чуах, это видео, это гирихани, цани, башлами гирихани, хилтак, амел, хаза,
Так, прямой эфире, или та башла микрехте, чему вервер, так, объяснить, да, речь, ща орсой мот бючу, эрче, вы их орги, вы ногчему цагара, хавюц, хаук, вючек. И вы ногчему орги, и ногчему вы орги цагара, цундейла таджим непонятно, что цундейла орцой мот, охарой мот, орцой мот, احكي موت ملخي موت از قرگی و انتها دوز شابگ ایدو آغیرشوگ شابگ نخچ موت بو نو و اشت اوش دو از قرگی نخچ موت تغیر دوز و اشت سرازو دیلا ارتوی موت موخیل نخچ موت مو بو تموت باز نخچ موت با تبوز از نخچ موت بو نو و اشت اوش دو از ارتوی موت لامر موت اوهروی موت ترکوی موت اشت اوش دو از Ну, шаберега за ногчимот бывал, я чувствую. Все, это такая проблема, свои انت اكنتوكي وحكيتي قبل روست концовки. يا هو بشلا ازي دل حتى داس الوقتوا يوتيوب سميت بلخ كيقن سمعلو سم بجلاش ولا عودتي ارتور عمش دوبا Башла мот WhatsApp ча номер это очень эдурек шай информация шай мичер уду видео шай. Можно я не буду говорить, конечно можно. Хаба ой, хацала еще цаши. Башла. Башла и يوتيوب شوال حجوش يديلا يبزرت ملوتي وتندنس فيل خوي بقى كومنتاري يرازني فاميليا شنو وين فاميليا حيني يوس وين فاميليا حمالة ديت صباحسن هو أنا حوتك درجي صباح ما يستبوي باخ إنه يقوي تك بين وات با أخ فاميليا أعوف يوخشي فلا وين يقدر جات وش ناخذ سنحتيت بالغ وبشم اتو دوت الخبر تو إدا والشلاك شيء سوني تجواتي جنglad وشلاتي Все, сагитsi цаца, хватер до бошаш. أصلا بقول خدوا يقدر جات غلط يخلي لا ده سكريسي وأستين تشربوش خيري يخربوش قدر جات محمد بيحكي ما بالله وق محمد قال لا محمد صار ريسك يريو بورس عم دق يشتري محمد ну цар бо астана риск ширю дел да ин риск ин шасагвагуй шасагвала сун хаю дахал готарqas шасагвала шитсан сази велдуй нарезки шанли абрески шан лугди ارتور اس هدش والله حاجه صعبه بيسند دون إذا حناخد شو الله قام المش داش مويا تيجي دوريش أتليسا تشينسا قيته تاق أوشتل هور داش دوي تاكي قاعد شين كيبش شين مديز إنيس داش نريزك شيء أتليسا تشينسا هو ناخد شو هر بوش دا قوي تسارز اسم هم بور خيان حبوغ باتا حدو دياتا حاجة بوغ باتا قام دتس يوش بورس إهم خش إهم ليستم قدي شو حال إهم ليستا ليستم إعاقي историку қобашлан ишна цқисалуша حيمنينش كوشو هيتسر سونيسخ يتسقيتر ور ادلنا تناو السنه افيرين واخين ساعه هوق يق اوديتوريو شاش ويستو شو تمسا ما درس نوسن بو كودو هرت ام بور هر اتني بشيني اتني شات دون ام بو تومي على لبوهم شي وقد دك هايوتي ها ولا بيشاتو دا غوتسر تا كيغت دو هوسا هاوس ديش دك ليتسا اسم بو كودو هر اجل ان باشلام سم بحث اميغر تو نو هر تو باشلام دو قيند قوشو دو اتون باشول والله بمدون واخين خاشرن جوا افيرشش iki yaxshi go'sh ikki go'sh ho etzar tadosh dash do qodosh doq do khen ashultaga ahtan hayan hatun qislo shulson hisqites hay kamera go'ch ha asbo hayan bashla dash behman bela dela asam qisular tahamdu yasakar atsakiga tsadaka zatir sa argument qilch taq tahamdu no короче
واخر واحد اسمه نتاع Артур, ну سوق يسر واحد Артур, Артур, حقيقة, что я объясню. Что هو Артур? Вы хешуя? Артур, Ладу, шо? сейчас я дополню. Муаммад Эллик Цаэл Арчи намекал за все время эфира. Я не против того, что ты говоришь. Мы можем общаться сколько угодно. Но если ты исходишь из современных реалий, ни один, ни женщина, ни мужчина, это забудь даже. Это забудь вообще. Этого никогда не будет. Это раз. Почему? Потому что, ну, по крайней мере, такого не было. Нарницы никогда так и не действуют. А во-вторых, что касается... Başlam, ineriz kışlar. Я şey kahve, aslında mailer, Сейчас я закончу. По поводу, что касается диалектов, оснований диалектов, боевых действий, географии, культура, мы сегодня много чего обсуждали. Ты пойми, что мне за все это время, я это делаю в сегодняшний день, только ради единства нашего народа и противостоять как раз таки вот людям, которые без оснований берут вещи. Я не верю людям, которые говорят, что у нас в горах Йети бегает. Я не верю людям, которые говорят, что яйца динозавров. Я не верю, что 100% и ковчег юбошули. Я с многими, да, я что которые говорили, что Чингисхан нохчеву, Ибрахим Пайхман, алейхиссалам, нохчеву, вот такие вещи. Я с такими людьми не общаюсь, чтобы ты понимал. Ну, Ибрахим Пайхман нохчета, хурит, джуктим хилватс, пока имеет. Артур, я не говорю, что это неправда. Я не говорю, что это неправда. Это может быть правдой. Но основываясь на современных научных изложениях, основываясь на работах наших ученых, наших ближневосточных, кого бы ни было, мы говорить альтернативную историю. У нас слишком много людей, которые рассказывают альтернативную историю. Слишком много. То есть людей, которые просто сядут и рассказывают мне, серьезным лицом рассказывают, что у нас был чувак, который мечом разрубил гору на 2 части. У нас есть такие люди. Поэтому, единственное, что, Артур, если ты не обижайся, я почему тебе сказал, что это социальные темы, что это социальные, точнее, сети. В социальных сетях каждое твое слово может тебе отразиться боком в 1000 раз. Я через это проходил. Тебе будут приписывать слова, завтра будут тебя цитировать, тебя будут оскорблять, однозначно. Тебя, как твое лицо, они не видели. Но про твой тейп, про тебя уже будут слагать афоризмы, понимаешь? И люди будут просто-напросто... Это было несколько раз до тебя. Мне почти что год тяхдейтерсон. Фунт Элче рассказывали про масонов и так далее. Я думаю, понимают, кто это говорит. Но я не хочу, поскольку ты достойный, благородный представитель нашего народа, и ты хочешь какую-то ясность нести в вопросы диалектики, в вопросах там, географии или и так далее и тому подобное. Мы всегда должны понимать, если тебе любой ученый, возможно, лук Мухаммаду Хуаттарду, кто бы тебя не спросил, когда тебе скажет, на чем основывается, где, назови ученых, назови хоть одну книгу, где написано вот это, когда ты не сможешь назвать книгу, страницу, ссылку автора этой книги, автоматически ты становишься просто сказочником, то бишь нарнийцем. Поэтому даже я в своих суждениях всегда говорю, у меня гипотеза, у меня теория. Если завтра какой-нибудь ублюдок зайдет и скажет, а вот Башлам соврал, я могу указать и сказать, чувак, посмотри, во-первых, есть ссылка, страница. Во-вторых, если ты этого, есть археологические доказательства, исторические, хронологические, географические. И все из этого всего, если у тебя нет доказательства, получается, что весь тайп чанти
который находится в твоем лице, и после уже народ, ногчий народ, и все чанты начнут просто-напросто говорить, что они сказочники и так далее и тому подобное. Ты думаешь, все от чистой души тебе снизу сейчас пишут здесь комментарии? Ты прав, Артур. Нет, это стёб. Это чтобы ты все больше и больше говорил, чтобы ты больше и больше допускал ошибки, чтобы ты больше и больше погружался в пучину собственных теорий и гипотез. А этого допускать нельзя. Почему? Потому что ты яркий представитель нашего народа. И мы хотим, чтобы от тебя звучало достоверное, подтверждающее. Нативно. То есть, может быть, гипотетически, возможно, мы не будем говорить, что это есть основание этому. Почему? Потому что, я еще раз говорю, невозможно доказать, если есть какая-то теория, ты говорить можешь. Но излагать его как науку, и сегодня смотрит 100, я тебе могу с уверенностью сказать, когда я выйду с эфира, там будет до 1000 человек, которые просмотрели этот эфир сейчас, и после просмотрит еще несколько тысяч, ты должен понимать, хотя бы ты 1000 человек обманул, и 1000 человек завтра в судный день перед Всевышним Аллахом с тебя спросят. Насчет этого, если ты не прочитал где-то, не можешь указать, насчет этого лардал дьезвай. Дал халха в первую очередь лардал дьезвай нахана, потому что завтра кто-нибудь, который не знает ничего, то, что ты рассказывал, начнет рассказывать, соберется на пятачке и начнет говорить, что диалект формируется там за 300 лет. Сун хаза башлами эфиря хацанч антисбар алла само идут сарду. С этого пошло-поехал. Тот добавит от себя, тот добавит от себя. Поэтому насчет этого нужно быть очень осторожным. Сарказм, ирония моя была в том, что я знаю, когда людей подкалывают и начинают, чтобы он еще больше и больше говорил. Это не комплементарность. Это наоборот такие есть. Здесь огромная куча норнейцев заходят. Мы их не боимся. Мы знаем, что у них намного круче есть балаболы. Но все, что ты говоришь, это на уровне гипотезы. Так ты считаешь, так ты где-то услышал, а возможно и подумал об этом. Я это объяснил Мулко. Я ему это сказал с самого начала. Поэтому мы должны основываться на знаниях. От того, что мы говорим, что первый космонавт, он ногчий, это не дает нам славы, если мы не можем эти слова подтвердить. Я хочу тебе просто привести один пример. Мы до сих я выдуман его. Мы до сих пор воюем, говорим, Зелимхан Карачаевский, Галгау, я Ногчеву. Это реальные вещи. Ади Сурхо, Ногчеву. Ну, Гагарин, первый космонавт, Галгы, Маву, он же на Г начинается его фамилия. Но я вообще говорю, чтобы вы понимали, эти вещи мы смешно ведь. Ой, дело, ой, приходишь, я... Но до сих пор некоторые утверждают, был Дудаев чеченцем, не был Дудаев чеченцем. Поэтому эти вещи очень сегодня сильно цепляются. За каждое слово цепляются. Валлахи, Артур Асудейла. Пошла. Дейла. Дейл рейс, да, духвах вэлхо. Мбалдаги, ты все, это все в одну кучу свалил. Я я признателен, что ты меня где-то подчеркиваешь и объясняешь всю ситуацию той или иной, ну, что может произойти, но я вот это то, что прыгает, да, я не буду называть, и в фоновом режиме, который делает нарезки, некоторые люди, мне, честно говоря, это плевать абсолютно на это. Я это говорю на то, что есть просто с потолка бошма, да, она деша вычита, это действительно есть. Но изначально, когда я с тобой разговаривал, мы с тобой разговаривали о диалектах и о петроглифах. Я понимаю. Это меня интересует тема. Все остальное меня балдаги, мне приходилось отвечать. Почему? Потому что были те или иные вопросы. Без ответа все равно надо, каждый человек, когда задает тебе вопрос, ты обязан просто ответить. Это, во-первых, это уважение, чтобы, так это получается. И поэтому все в одну кучу сваливается. Изначально был петроглифы и были диалекты.
Наше, Артур. как я сказал, наше достояние, именно чеченское достояние, я говорю чеченский народ, почему? Потому что это современный термин, и я это говорю чеченский. А так, вы нохчеду, от перестановки мест слагаемых сумма не меняется, мы назывались нохчи, разницы никакой нету. Я говорил о диалектах, диалект это наше достояние, этого у нас не своровать, не отнять, хоть у нас воровали и другие вещи, и воруют до сих пор, но это у нас никак нельзя отнять или своровать. Почему? Потому что у нас это присутствует, в других народах это не присутствует. Почему? Потому что если если тот же Дагестан, если брать 36 языков, у них это языки, а не диалекты. Это означает, что это разные народы. В нашем случае у нас один народ, а диалектов столько много на один народ, и как таково мы считаемся как бы маленьким народом, хотя мы на 5-м месте в России находимся, но все-таки... Почему, Артур, это 5-м месте, Артур? 5-е место у нас. Уж ты Оля, Артур, ты Оля. Самый третий Русский. Да, третий. русские, мы на 5-м месте. Это русские, украинцы, башкиры, татары. Причем тут украинцы, Вот. они вообще не в составе Они же не федерации. россияне, Мило. Они же не россияне. Башкир, Ну, мы швейл говорим- мухул, сабарди, Артур. Башкир, я половина соугас, кибуаш. Башкир, мухул, Башкир, всего, Ты путаешь, Артур, путаешь. Мы на 3-м месте. После Мы на татар 5-м следующий мы. месте. Мы на 5-м Артур, месте, я Артур, еще раз ладно, говорю. Мы давайте не сейчас говорим, не будем возвращаться. мы не говорим. Я говорю о национальности, которые проживают в России. В России проживает больше 200 национальностей. Артур, хозяинца, войши, примерно, войши, гушвац, и единственный человек у башлам, ногчи истории представляешь. Воинтан, арне, арвокча, войши вахи, башлам, амашу, хейч, эмнеш, халгахар, ногчи, хестошвол, ногчи историю, чо, башлам, это, цан ногчи, чувел, дючвол, башламин, хуорду, олар, войшим, иду хинз, дештегин, стан, примерно Башлам, историк олшы, историк вас, башлам, историк олшы, башлам, снис бол, мұсы хуманы. Артур, чақца да қүйтсуек, Мухаммад ухиташ. Сонта YouTube чуав, сәжін ладу шустуа бах, даққи тайптыш мушту, уантрой буй, беной буй тақц, уантрой буй, бахт бах дочу, дегду даққи тайптыш, саа кертуен, هون كرتا وين هم يلخش تيبونوا دعواز وين بيري بيسيت أخ وين لبينو دقوت وانترو قيور دات ويت وانترو بينو دق ببوخش عشنا ساري دقي تيبنش دنوخشي جوا هر دق دايك ازيك داي وين نوخشي يومشتات إذا محمد ديسنا وصل ايتا وصل دوخ شو بشلام سألتون قيتوا تيبنش هر دق دو وجه ازيك دو بوخشو حيوش خزاداتون وين ابرت بريمير ايتي شو اشتاقي اسبور قدو نا قيجين سو مال القيج أول حائطنا إسبوزو تيردو ودو معمد مال رتان هو شو عبك بوقت وامبو وين بوبات ساتوش ويبرت خبر ديتا ودوش تو كاجي دوش هو شو على الأرض ديز نكسن حي وبروش تلا حاسة بشلا من سبريموي سوازي والوري أنتيو دق إتن ديلا حي نيس تات هر نيس دو شون ويغر بيت يسلاد ال دق نقردو Через 2 минуты Здесь отключится. больше Сил перезагрузить и решил, ладно, закончите. Просто щемину отбиться, если интернет. Артур, вы стрелали, старен, хуек дошло его его. Это ума, да, щегладу урдуас. Нет, дючем. Хай хаттер дала, башламе хаттер ди бом. Да, сама, да. А если перезагрузить ее, хочу в душу. А то иначе эфир сохранится, дирдать. Эфир сохранится, модель цавишь, проводить диалог, ловы.
Да уж. وعليكم السلام. وعليكم السلام. شو دادو يقدري؟ خلدي خداتر وشو دادو يقدري Мухаммад? Все нормально у меня. Я знаю, что у тебя все нормально, но WhatsApp хайли, вырезать елек. Шиби хани асфаги даяти. 2 дня. Все было ват выше. Все было ват. Это сюда на был на ват. Была вообще бы ясно доступ интернету. Ясно, компьютер куда мы? Да, ладно, молодец. Там я тебе момент дал ориентировку. Все будет, брат, все будет. Нет, там надо нам с тобой доработать ее. Да, проблема. عمل حواء إبراهيم حواء لا يشور حال إيه خياتهم Артур. Так было, да, просто он я вышел, понимаешь, Мабара. يا حي دقدو بس تخدو هايش يا أخي إيه درس دقدي أنشو ولا ألغش لقو خان يشو يقعد ده عاد عشورسو إبراهيم именно Чече выреза Башлам .39 лайв YouTube канал вести я слушал يرجع حوات نوع شو حوات вообще قيس بارمخ كان هو نوتسون ديره after يسون بكاسة نوتبوك هما يوتس ديره هنا وصل وشل دياش يروشون تسون دير تو بوش ديك شيدر بوش هما دات تو بوش ديك именно с YouTube чё аболцу око ой канал подписан была чё аболча дик хаошу духовик Котуан доцен спектила я по Слушай, Тысяча, да? Тысяча хилмоли шо, хаус маусня. Юховштег, это неинтересно. Прямой эфир, чахов. Дикта хэшун келчуяны. Боды, як царь здесь сумцу. Ибраим. Ибраим. Дикта шварц. Фаник, да, эхаю, Ибраим. Подписчик вашего 1200 битунде, 85-100 человек нормально. Ну и тебе YouTube хайляет, в принципе, набирает обороты. А как компьютер он поствуали, а тогда ударит канал. Ибраим, пока йол дада читали сурает рахчулца мышки бе и сурбат вятсу нормальные. Да, на это масса знает. Next, do that. So, Hunter, that we go to Alice. There is. Артур. Вистал нагадарися Башлам. Да, что сам ума босс на вас. Холцнах. Да, уже قيسوا تعمل قيسوا ما استوشوات سدات. Да, тон هالشيء كديالوج سنغيدا ما قهار بوش داس دون حالدوسو هذيك اسم Да, мелдик и хилеве.
Дейл дахца лох брахтиша, валлахи биллахи Хилан, законный эфир, законный эфир, хилю. Дейл да, нарезк шеша, я задеш, законный хилен. Дейл нисте дон ши цан эго, да, законный хилен, законный. Вой цант его пост. законный хан хилю хаян до... Veži, asento ča aprosjošom udalih tija ušeca ušel. Теории, гипотезы и обоснования наших гибридных войн, интернетных войн, он все равно видит мир по-другому. Это есть люди из тех, которые по-своему смотрят на всю картину. Цундера, не спорь, это бесполезно, потому что отношение у него к тому, что мы вели, у него щеются понимание этого. И у него свое понимание. У нас свое. Мы из-за того, что мы воюем каждый день. Он пытается докопаться до истины, сказать что-то, то, что есть альтернативная версия. И Башлам, қиетсі, асқихматсы болсу алырды күду. Ша бұғлуйға, ша дүйчін, ша бұғбойға, ша доказать да массамадон. Хилча, ша дешто қамал, ша доказуемы, хилча, артону, мадала ютақа. Ну, да, абсолютно, Дейл, да, валлахи, биллахи, таллахи, Мухаммад, мадат, абсолютно, да, цквай, вой тағна диалогию, дуй. Ажла, асбоқ күду қаян. خيلز بشلام ستونا شندو تعيازي تحولا أفيدا ولا تحقق شيء بتشنا نرني تقدر شيء بتعرش كاميرا تربيه مال دوتي دون شيء دوغ وعدل الأريا قر إيش دخل سقوط سبلان دي كل إيش نشوف شو اسم ألر تكودو если ты убежден в своих словах если ты можешь доказать что-то дон что тебе мешает свое лицо показать по скрытому Богу неужели у него или загрузка, или интернет накрылся, или же его телефон сел. Башлам, асам Богу духайон. Шие цаваг хумцахалч, юах гайт ма ези. Но суди дусу, асюнгде хадина, мало того, что юах цагайтер, он даже свой возраст не назвал. Возраст. Просто назвать любую цифру можно было, даже от балды, даже если так, но не назвать. Хажан, башлам, опять же, иммунный слушай, Хажан, вы хока целыми днями, вы аж месяц нагабы, хушватску, чё, целыми днями, вахен, законно, беш, бог, хан чувен, чем дуал нормально, законно, жопу, что он, хан дуал алмацидыч. Так, ца, хаво, шан, ох, чего ли, ще, я себе цегойч, ох, ца, учуен, чантиши, خوش با داشت در مدت با سعود چون دو خوب روش در تتیش دوی چنتی وال چون تو جدش ساعت اصلا با کدو ایموخل خیان اصلا نرنیچی دون افیری وان تجربه مثلا دیالکتیور سلوچکش آمینه یووانا السير او شدك بيخدش وش مو هردو بريميرنا ويرمان شاق دلدي وكيتا شاق دلدي بوش قمال ديش إيزهم نسلو وين واحد سو قمال ديشنا شيء يحكي شوات إز نتسهر نريزك شيء أقرأتنا شيء فيديو شيء يشنا هي أصلا بوقول إيه هقل خينا وليدو شيء دوي بوقس أتصنوا إيش دوي تسا قمال ديشنا Пойми ты меня, если бы я не принял его в эфир, если бы я ему не дал бы слово, было сказать что, то есть они бы сказали, что я опять же избегаю или боюсь и так далее и тому подобное. Я сразу предупредил для всех понимающих. Видишь, диалог, я потратил, грубо говоря, 4 косаря на 4 часа. Я потратил 4 косаря на 4 часа, и сегодня, если мне после всего, что прошло, мне нужно удалять этот эфир, я просто теряю... Да, сегодня прослушали. Ибрахим Саба, я вот сейчас задумался. Если Ибрахим Сающий, сохраните Баха. Кьячари Сающий, сохраните Баха. Я уже не знаю, что делать. Стоит его удалить или стоит его оставить. Понимаешь, о чем я говорю? То есть я 4 часа своей жизни, телефон я уже 2-3 раза на подзарядку поставил. И даже половину вот этого всего очень трудно.
убрать, оставить. Но я хочу, чтобы люди знали, удалить не проблема это. Но если мы сегодня будем рассказывать все, что мы слышали, и о чем мечтаем, или наше воззрение, начинают люди говорить, взрослые, образованные люди, понимают о том, что говорить такие вещи от всего, грубо говоря. Я ему объяснил, что весь тейп будет подвергаться критике. Конечно. Понимаешь? Нету ни лица и всего остального. И поэтому нельзя допускать такие вещи. Я 10-15 минут ему объяснил, это война. В войне нету правил. Это не дуэль, когда ты один на один вышел, выстрелил с пушки и ушел. Здесь нету этого. Это война. А в войне применяется царь, но это я мог бы его за каждое слово, если он даже смотрит и после, я мог его на каждом слове просто-напросто жестко по всем траекториям. Но я вижу, что здесь снизу сидят люди, взрослые люди. Я вполне уверен, возможно, они очень сильно любят свою родину, переживают за него. Сидят взрослые люди и говорят, ну как вам, Бахас, как вам не стыдно такие вещи говорить? Не мне, аж и укелович, цо харцо ища, цо пюч бича, кидек дича, аж войн зедуи. Здесь не РЕН-ТВ, понимаете? Это не нету, конечно, у меня нет уверенности в том, что он Артур или что он Чанте. Нету, я и не говорю. Я вообще гипотетические вещи говорю. Но если мы предполагаем это, вы сами слышите многие вещи, и вы хотите, чтобы он и дальше продолжал этого. Но будьте разумнее, ночи. Если вам сегодня здесь сидящие на аудитории, я скажу, что вы все произошли от обезьян, что это теория Дарвина, что это вот якобы доказательные факты и основа. Что произойдет? Начнут обвинять и так далее и тому подобное. Поэтому нужно понимать вот эти вещи. Они очень сложные. Играть, переходить грань. Нужно быть осторожнее с этими вещами. Есть официальная версия по этим диалектам. Он может согласиться, он может не согласиться. Если профессор, доктор, человек, который 25 лет своей жизни, это 20 лет, 10 лет своей жизни посвятил науке, вы должны понимать, какое огромное количество материалов он проработал, сколько он прочел. И эти люди науки, они ведь это не нарнийцы, это ведь не просто блогеры. То, что они сказали, лежит за основу всей науки. И если это плагиат или ложь, их на весь мир осмеют. И скажут, мы же с вами смеемся, когда говорят, мы древнее, чем народ Ноя. Мы-то подревнее Ноя будем, Боже. Мы же сами смеемся об этом. Поэтому вот такие вещи, они очень сложные. Мне обидно, сон, валлахи, я ко всем вам, валлахи, я отношусь к вам лучшим образом, ко всем. Шуямас дала, дик дала, годала, валлахи, сощуцани, йолла, юкбехтига, кам сей вежри, но такие вещи допускать нельзя. Это не канал, а альтернативная история ночи народа. Нельзя такие вещи говорить. Харц абазачо язина. Тагана цунга в ЛС дагна ицаалуш дацвей. Кечер нахалха и юх аржихит хватту герташ камялаш даца уйшу кегичунаха бохцо. Дела так хэг бос абаз он такцо чуви она моментами даже нохши قوم армян шей ваштон. Ну армян цеёк шей ваш эдацс, армян шей цеёк сюли цеёк штон.
لامرو يحتار داغستان شبيتو يو أرمين شبيتو دون سميشت كده سمشادات خرستك دويتش خوش كتم كوالجيز عباس دون نيستك تو دويتش سفر تو خرستك دويتش خوش عدك زات النبازا يوش Абаз, и чему реально, когда он начал говорить, я ему уже еще в то время, в самом начале сказал это. Ердац, радаца. Я сказал, но человек не останавливается. Я объяснил, что это доктор филологических наук. Профессор Вала и Киек Вала. Это доктор исторических, филологических, точнее, наук. Вы понимаете, что это не просто так, не за год, не сидя в интернете, это взрослая женщина, ей 60-70 лет. Сколько она сегодня занимается этим. Я ее не восхваляю, она мне не родственница. Но вы должны понимать, личкичу алдиезари, отцу хавя личкичу адини хамял. Цу мацадина и личкичу. Цунде и лырвагач лишь дартхо. Я же не говорю, что я во всем прав или что он во всем не прав. Нет, я согласился с многими вещами. Но даже если бы я согласился, я бы мог бы... Суна нисахет деригинос эфира элда цербот ах имау эфире хавен дючес. Бесполезно до кадати уже диться да. Это, конечно, из ряда вон выходящие. Дела, кенте, вехма была башна. Зам элдуа сох чуас шутан, цо шумца детитан, сох пантереза элитан, сох цаут астан аббас элематсон тон. So tänkt auch pe chуас пантерез. Вала хох чуах сосан эше яхгоич ше хутепна уош ше гайта гоич ясибат гоич шуала. So обсуждать то солнце алам хлордон, что вы ночи гулдать. И сон о чудо ли, что точки зрения о шум дахари, да сила хорошо. Ответь то, они аспект добавлен. Он работает не только в университете, он работает в Академии наук. И все, что он говорит, он подтверждает. Я с ним встречался буквально 2-3 недели тому назад. Он говорит, все, что я сказал, я могу подтвердить работами, ранее выпущенными, или же выпущенными вместе со мной. Он, к сожалению, к радости, ты делаешь все, что хочешь, но он единственный, кто защитился и является то ли кандидатом, то ли, я не знаю, звание учебное, которое он получил недавно. Но он на сегодняшний день, не нарушая правила, защитился, и у него есть эта версия зафиксирована. Если ты говоришь, что Артур такой же, как Натаев, никто не спорит. Пускай напишет докторскую, защитится, все приведет, как если ты есть говоришь, так я уже буду говорить с ним или оспаривать его. Но то, что ты сейчас сравниваешь его и Натаева, я не говорю, что Натаев лучше или хуже. Нет. Он то, что есть сегодня. И у Натаева каждое слово, неважно, на кого он ссылается, но он ссылается, он основывается на чем-то. Еще раз я говорю, люди науки — это не люди, которые сидят в социальных сетях. Люди науки — это люди, которые имеют под собой основу. Да, кто-то работает во вред нашего народа. Если ты говоришь для меня, что этот Артур, что этот Натаев, они оба, это мой народ. Но не первый, не второй, как ты говоришь. Не лучше. Ламро, понты оставь там, может лампочки сгорят у вас, чтобы чем подсвечивать было. Для себя оставь понты, хорошо? Башлам, я Аббас алагёй. Я еще резаной. Дела дом. Ночью ищу. Ну, я не спорю, она с многими вопросами, конечно, задает, я не против нее. Но если мы пытаемся быть объективными в любом вопросе, нужно быть более прагматичными. Вы сейчас наговоритесь, вы уйдете, вы забудете меня,
у вас все закончится. Я останусь здесь, в отличие от вас, и буду точно так же отвечать остальным. И точно так же вести войну до победного конца. Вот в чем разница. Вот в чем разница. Потому что 3 года тому назад, которые я сказал, и то, что я сейчас говорю, у меня позиция не изменилась. В этом разница. И до тех пор, пока не будет победного конца, судин мялу ассайн хоаг остаются. Если так просто мне зайти, как вы думаете, и любой человек может рассказать мне сказки, и я молчу не из-за того, что не хочу, там, не могу сказать ответ. Нет, я выслушиваю. Я даю вам послушать. И если за 3 года ваше мнение или ваше образование на уровне того, что вам кто-то может прийти и сказать, что наш диалект сформирован из-за того, что вторглись татаро-монголы, значит, или я не доучил, или вы плохие студенты. Одно из двух, третьего не дано. Я пытаюсь, чтобы мы из ряда, как говорил Берже в свое время, чеченцы, это и Яковлев после подтверждал, чеченцы и ингуши слишком много верят сказкам и байкам, на чем и основывается. То есть, фактически, я не цитирую слова, не один в один, но смысл был таком. Ой, пüç-bütçi tüyrnüştüçi дух бубарца. Потому что подтверждения этим словам нету. А я не хочу, чтобы наш народ был из ряда того, что сидит вечно, рассказывает, гоняет понты, рассказывает сказки, присваивает чужих героев или чужую историю. Мне это не нужно. Поэтому у меня уважение есть к каждому из вас. Каждому. Валлахи, билляхи, талай, каждому. Но мне очень обидно. Я знаю, что здесь нету детей, которым 14 или 15 лет. Я не знаю. Но я уверен, что все вы за 18 плюс. И у нас нету этой роскоши, которые могут себе позволить сегодня таким образом унижать Ибрагимов, Резван, Велла и оскорблять. Мы не имеем права. Мы 20 лет отсутствовали в этой области. Фактически отсутствовали. Они привыкли, что все эти годы можно было делать все, что они хотят, говорить все, что они хотят, рисовать карты, расторгать документы. Они все сделали. И теперь вот последние года, 2-3, мы пытаемся реабилитировать. И сегодня, благодаря вам, 4 утра, 72 здесь, 100 с лишним, 200 человек, в 4 утра сидят и обсуждают свою историю, свои адаты, свою географию и так далее и тому подобное. О чем это говорит? Это говорит о том, что у нас болит душа и сердце. Я ни слова не скажу плохое про Артура. Артур мой. Ченты, тайпанвала, нохчувала, самовейз. Мухаммад Кивиксов, но воелердел диз от нападков, которые есть, где бы они ни происходили. Нохчумата бийц мегарду, хидек мегарду. Но мы же специально ведем на русском языке, чтобы вокруг сидящие балаболы, нарнийцы, не рассказывали. Сегодня я закинул документ о кумыках и чеченцах. Так вот, мне начали писать кумыки. Договор заключить, дать. А какие ко мне вопросы? Я-то взял официальный документ, книга. Вася Пупкин, там Петя Иванов. Возьмите, пойдите с Рашкой, поговорите. Это же всего лишь Рашка. Это всего лишь Рашка. Поговорить нет. С Рашкой говорить не хотят, потому что боятся. С Ваней говорить не хотят, потому что боятся. А с нами говорить хотят. Почему? При любой
движухи, они побегут к Рашке, нас обижают, и опять прольется кровь чья? Наша прольется кровь. Поэтому тот человек, который не понимает, не знает, что будет вперед на 10 шагов, просто так вальяжно, он да, алдит мегадать. Кучуах, Хил были, Нуцалы, Ханы, Шамхалы, Беки, кто здесь только не был. Но кто, я сегодня ведь доказываю, что за их спиной всегда стояла мощная держава. Понимаете? И когда мы говорим, что аухи там, в 16-15 веке там, были ауховцы, это ложь. И почему? Потому что есть доказательства того, что там, по крайней мере, как минимум, с 1 века есть эти общества. А ой, 16-15 век мы автоматически лишаем и истории, лишаем и всего истории. Потому что во времена Тамерлана, когда Тамерлан спустился через Ичкерийские горы, он говорит, с левой стороны я направил часть свою, точнее его писарь, с левой стороны направил часть, чтобы утихомирить и заполнить свои припасы в аух, к ауховцам. А это 14 век. В то время ауховцы там живут. Мы не должны отказываться от этого факта. Поэтому я считаю, что мы немножко, когда мы видим и чувствуем подвох, вы же начинаете мне говорить, о, нарнеец, он башлам, я чую, и чанты ватсон, я говорю ватсон. Если бы благоразумные людей было бы большинство, послушав часть речи, не 2 часа, а часть речи, люди бы сказали, это нам не интересно, эту версию не обсуждать. Но нет, этого я почти не услышал ни от кого. Я услышал, кроме тех, которые могли одновременно войти, я еще раз объясняю, 4 человека одновременно могут зайти в эфир. Не больше. Больше уже невозможно. Запрещает сама платформа Инстаграм. Поэтому, когда вы говорите соприниматель, я бы с радостью всех вас принял. Но мы должны говорить не об альтернативной истории, для начала хотя бы официальную. Я слушаю много вещей. Но слышу очень мало и вижу. Мы не можем 12, 11, 13, 15 раз. Ламаро, вы появились с Рашкой. До Рашки вас не было. Вы появились благодаря этой Рашке. Такой ответ тебя устраивает? Если ты раз начал, Луамара 06, вы появились благодаря этой Рашке, а до этого вас не было. Как государственное устройство, я надеюсь, ты понимаешь, о чем я говорю. Поэтому мы можем много чего говорить, можем много чего сделать, но я считаю, что вместо того, чтобы максимально объединяться, усиливать, работать, Башлам, картину пленения Шамиля вернули в Грозный музей братья дагестанцев. Нет, не знаю, честно сказать. Может вернули, может не вернули. Про Шамиля... Хадис аму. Элерпница, вместо того, чтобы объединяться, элерпница. Да. Вместо того, чтобы объединяться, меня сегодня называют пантерезом. Хотя даже пантерез хилче, ты должна была меня как-то там кенек чувствовать, хамал шанс, защищать любишь, вот хакома говорит. Вот и дома башлам сдаются. Пантерез динам дац, сами иду, халва эфир шлочана, ха, сюгар, цаюай аккаунт толще. Короче, чуя на там шхитахитан, короче, номер ахнер дающий дуэйл. Так, WhatsApp чуя, на WhatsApp чуя, зо почти дедина, я связях, короче. Вот, модель даются, да, с провокацией, башлам, конкретно провокация, шукцигата, амелцы, лилерцы, цел, короче, да. Чисто ночью отбючил, что, короче, цуму элерте,
فخيتين تدوش دكس دوس هو دوش تدوش إدارة سكروتشي إدارة تأجوش إدارة سونة أو كروتشي بس بوش صورت تاعتها هالش كروتشي صورت تاعتها سون يولق دو وانت أسون بحت جوش ما يتسن نقشي بحت 100% سوشي تليفونز داخل دايتن ده سون أسي صورت هاي وتزي كمبيوتر شو ولا جوجل كرتين كيوقع صورت شوفها رسبز نوع دوك كروتشي ده عش تودو دون أدم كلاسنيك شازانة وترك صورت توقيت أسون هاي صدايته كروتشي أس أولش نوعش ما تعدون زين مغي أنجا دشنش أولش سين كروتشي يخصون غلا ما تاع حايج دقطة ورتسو كروتشي فيري ده هنا عدني جوش حد يتصل كروتشي إيش ده أسبوع كده أنت أس داش اسمني يعني شون ديرسه إيش أنت وي واتي كده دوي бош потому что я с этим сталкивался я знаю как это война ведется это сундер бос он правила عملها строгие читать я говорит что это милу على цеху على عملها строгие чаешь аудитория هم كذا ما ياتي باشلا والله чуть-чуть она или нормально чуть-чуть я надеялся мой косяк был я обычно сразу второе слово у меня было Хайях говорит, я надеялся, я думал, что это он зайдет, задаст и сразу уйдет. Расчет был такой. Я и не хотел до конца там, я не думал, что это протянется на 2 часа. Понимаешь? Если бы таким макаром я просто мог взять доклад и дальше свой остаток добить. Но я хотел ответить людям на вопрос. Я не рассчитывал на это. Ну да, будь духом, что из этого получается. Понимаешь, у нас с одной стороны, это урок. Это урок. Для меня урок, для многих урок. Я знаю, что есть альтернативная версия. Я знаю, я занимаюсь и альтернативной версией. Я читаю вот особенно русской истории. Я вижу, какие там есть альтернативные варианты. Охчуа ушон, инчуя лашон, Артур Охчуа ушон. Как у него там назывался ник? Уже все знаете. Арзамас 2009. Английское. Арзамас 2009. Но... Хажан, башла, Дейлда, Хажан, сухие чувак, лежит при разговоре со взрослыми людьми, аж да, аминео, сам и канал дешхлир, но сообща зависнуть, и так хэшвацер, я еще думал, и Артур Хэнс канал дешхути бош, он меня терон, он даже вислу, хэшвацер, он его так вымыл, он цемит, бислам, вот мы отцом, башла. Со взрослыми людьми и пытается спорить в том, в чем некомпетентен был. Мёхтер моду и Артур компетентен, ну это я думаю. Цу тенга не садово дитянцо, я лен наши дышнешь, а сада казаков дитянцо дален до. А махаздуют, цу слушай, вообще я чувац, ты за какую сторону валялся, да, что? Хагую, хамилю, абош, хамилаш мои, хочу на эхе, стол проладу. А вот следующий разбор чища и недовольство. Давайте сделаем так. Во-первых, я еще раз повторюсь, мы все относились вполне хорошо, я к вам отношусь, но свои, как говорится, разборки делайте в директе у себя. Мне проще завершить эфир. И вот Акабах. Сай мушел целари, сай вахяша, сай кечем лучше. Вы знаете, честно вам скажу, порой бывает время, вы не обижайтесь. Я сижу и порой не захожу в эфир только потому, что мне написать текст и закинуть его бывает намного проще, нежели чем зайти и вести эфир. Почему? Не потому, что я не могу ответить. Нет. А просто потому, что многие люди, к сожалению, не ценят и не понимают, для чего мы это все делаем. Мы это делаем не для себя, а для своего будущего, для своего потомства. Ой, кигинах, ой, тяхинадешту. Если шуцу эцуманцани, киетамбаци, если вы на юштац элсунхиети, ах дик дальш, кот дальш, урина, чуахина, агук дац. ترجمة نقشوق وجه نقشي توزبوي جاتيا دوي
Цоен дуинда тергамас, кевкас, зурзук, кис, Фантомас. чисто ногчи бухуш. Амилуцааса, но ишам ногчиву. Цондера, ой, гоуши гич хазахич, кель хумша дютич. Ой, оштала, сразу заранее предупреждать, я шум ходез. А так, мог шел кадекай, рация, шавахи, на. Сами дейца, ни о чем не закончил, чтобы не было. Нужно быть немножко понятнее и понимать друг друга и поддерживать. Мухаммад, асфагдая цугладу, и цашимину активно чонсу тига ажажу вырезать его, ему ответ целой, сюли цажимался уже границ перейти на царь, шей ош когда шей точка джиты, ваца хошой, царь мятек баят. Швахол шедоуч, шгаёл шёл, материал ёшёл. Вырезать, потом и да, нормально шхик бутига, но изи до русикши, мусикши одновременно ларлур дать смять уж была, ларлур дуюха хоит, ду ларадилла. Ларва что? Ой, сегет юшун да, стица дяша, а соном был рахчу дог дат орсон даш. вроде бы щиде عود عياتين تان على щиде شيء قال شكلاتشات يا номер не стоило я так думаю что кстати к сожалению вырезать я лучше дук сюлюшан кач момент хайоит YouTube ролик это материал короче юхер вырезать еще сахи ак телефон давил риса говорит абал бяшалар мудиадр я бал бяшат ларда Башла, вас хозяин грубый хасан, цему дос, объясни, да, он рабочий, WhatsApp, шо WhatsApp юсох есть телефон, а бабер срочно телефон адитос, кигаться, шо и что там дотягать. Компьютер я хуса, хайлан только фоновым режимом. Ну ладно, такие куса в последнее время цаши программируются, но у нас, к сожалению, не всегда получается работать. У меня в последнее время из-за этого просто аврала, я не могу одновременно делать. Мне нужен и вроде бы креативный человек, но ты, как видишь, у тебя только была ошибка, я могу тебе дать. Но последнему общему иногда нормально, надо вот такую же версию, только показывая документацию, где он говорит, что там нету никаких вариантов, обратного варианта нету, а там как минимум 2 версии есть того, что цубичбек-пичбой. Просто я боюсь, что в эфире это будет немножко грубовато звучать, но центр языком у вас. Башла, отдельно қица ишт аккаунт, 18 плюс делецеге с жимдон чан яхуй тонца. 18 плюс. Асам бохайон, цель да нормально, там вставку шьяться улца, и все общий вариант, это ограниченный. Велика уаца веси как это. Мама, давай сделаем так, смотри. Во-первых, ой сюли дать, ой ягалгай дать, يقيق عملش داتوي وينخشدو حوك حدا نخشي والشير حون لا طلع خيس روي وات يا خيس غير تروات يسوع وات если войший модель санал хилсун саллаху алейхи вассалам Мухаммад пайгамбару шабол что дуаши та ошол дуаши цолилваштеги гуттары совпадать яшху это соха я к чему это веду? Если мы с тобой будем вести хотя бы в этом направлении совпадающие, 18 плюс, ищем валидейшка дунда, ишмюш боку, шхадох шлуай. Этим мы навайсаться гетто. Но вы должны быть всегда 10 шагов вперед. 10 шагов вперед. А какой? Мы будем только по правилам, хорошим, грамотным правилам показывать всем, ой, я тебя шиба эзер ночью. Ой, чем куза устабу орбат. Петю, а мы ой видели, что вы ему подставить боишься орбат. Петю, осмеешь биться. Петю. А твам сатуешь я твой, твам богом, худом информационный царь водил беш. Царь икхали тацабез, но ой цик була было вешлилар бобез. Двойной халой и войшин дала киечан дала. Сундере сумна хажа веза вырвал вез. Ой, ицадой, иш вахта, бой, тян, гейт, язык, гейт, и аккал хуят. Это вообще ничего не стоит. Да, это, вижу, уже завершает я шус, уже дик дошло, к сожалению, с
там уже хотя принять вариант ряд. Дальше я не буду. Завтра, если хан добавить ируй, вы уж извините, но я, честно сказать, финансово не потяну это. Поэтому мы должны понимать вот это, короче, состояние, кто поймет, тот поймет. Если кто мудрый, да, кто не понял, тот поймет. Кто не понял, тот поймет. Когда продолжать. И я просто, честно сказать, я так понял, что многие за то, чтобы, и сам Артур вроде бы тоже не хочет, чтобы ее сохраняли. Я его архивирую, но из ряда уберу. Почему? Потому что, несмотря на то, что я потерял сегодняшний эфир, мы все потеряли его, мы должны понимать это. Остальные все вопросы пишите в директ, я отвечу. Мне не хочется, очень не хочется, чтобы вы и мы все... Кейтерсу я сразу сказал, Артур, что у тебя телефон сел. Тратили свои возможности. Торгим хуай, щук хатец, валла бати, мади оплатить, сонума мади ваша. Я никого не прошу, чтобы оплатили разговор. Мадить сюгихум сончо, наудордон, да, сахвиц хазгилкя, осавошу бош, хамял дяшкальч. Сон не сагет, а сюгтан оплачу. Хочу сон оплатить, дина. Хочу велстек заму хагайт. Это стрим мой личный. Кто хочет, тот донатит. Больше... Как найти? А у Элэ Джайла прямо. Это боч валаха. Юхбо, что он дейну атса. Сонохчиу. Сондарик амял сюг мади. Асфрига элдоцик. Но сасай это биг аслилдо. Сама суэна это цахул. Ницqa цахул, так цахил час. Қиет дезва. Сондера шун масална дерез хил Мухаммад. Дитсал я шей вариант провернул кия. Дикдуй. Я қадам васаницqa чаха. Валла шендуа луатон. Сонерни чендуалон. Пираон. Аху Элэ Джайла чан. Послезавтра. Я не знаю. Может быть. Я постараюсь. Не слушайте, не слушайте. Ибраим. Он дерез хил. Мухаммад с Ибраим Алчана. YouTube канале Гуйцон. Дерез хил. Шун массарна. Эфира бочан. Дерез хил. Донатиятин чантан. И текста горнацон. Шей самагати имел кезгхлар, имел духларх. Аш дак латса. Аш вай эфир. Вай блоган година. شون الله دریز خیل دا سر بودیست نک ازش که سودا قیل لینت اردولش یا ساتسیگ داتای اشیاء سأله یک از خیلی چی شون نقطه داشت شونه просто قمیال دیاش خیلی قیر وشه سودی چنام سات سوج دایوشه رسی اوش تاجیمات تنیسوسه مسیر بیش دیگه ور ایرلامز در اوبال دوال محمد درگاه افیریا بوچه دوخ ديل دعسيرة الله هل دزون دات أس خل خيتر الدنيا ينوق خيتر الدنيا سون بنت يدول الله دعا دوشي سيقرأ والله شون عندي خل خيتت نوق خيتت أس ال دات شوني وين خو أقدوش دوي يازنك دوش دوي نوق أما داخل ما خيت دا لسيلة الله دا البصل بدرش نوخشي درش داخل مارشو Sana valla çunum çaylık. Arkana proteinler ne çautu sak olman dual borçum. Была, я зельерцу. Я знаю, что ты останешься при своем. Я поэтому попросил Мухаммада, чтобы он ничего не говорил тебе. Потому что бы тебе ни сказали, ты останешься при своем. Это твое личное мнение, мы его уважаем. Но личное... Да, личное... Нельзя свое личное выставлять за общенациональное. Здесь должно быть немножко разница.
Поэтому مثلا хотел дерез хил, дал эту боль. Обязательно все, без исключения, приглашайте нам новых подписчиков. Не забывайте оставлять 1-2 комментария. Лайкайте, делайте репосты. Выводите в топ наш канал. Нам нужно собрать как можно больше подписчиков, чтобы люди слушали, люди понимали, что мы ведем честную, справедливую борьбу за наш народ, за единство. Ты написал неправильно. Прочитай то, что ты написал. Ставить завтра нашим детям нохчибо шхилар и ледерлу цахилар дикхилар и дитхайшли штуэ. Шукехтеха эц алшунах. Иншалла рахман дикник хигду. Шуцехтеха, что интересно, так можно, как говорится, можно найти много каналов. Я думаю, Мухаммад вам подскажет, где есть 18 плюс каналы. Там можете дальше я Да, проблем. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Будут вопросы, пишите в директ. Постараюсь ответить, если я знаю. Если не знаю, ну не обессудьте. Хиришнины и сюлишнины. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум салам. Ваш нохчи ваш башлам. Марш айл адекюэл далат тобой. Спасибо. А теперь скажи, почему я с тобой не согласен? А Ядина Галгай, вежери бу Ядина, но Ибраим со мной не согласен. Что? Иbo Гудуа. Я не успеваю, везде здесь есть модеры.
Заметить один оолун. Никого не оскорблять. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idol Nokchi. Elbart Sabueloi. Üste kalıyor. Öyle ama da o baldoel. Cem доброй ночи.